하나님 감사합니다. Бог, благодарим Тебя. 저희들 구속하시고 천국의 소망 가운데 살게 하심을 감사합니다. Благодарим Тебя, Господь, за искупление наше и даешь нам жить в надежде, уповая на Царство Небесное. 또한 주님의 교회에 참여케 하심을 И 감사합니다. также благодарим, что Ты дал нам участвовать в Церкви Твоей Божией. 하나님의 말씀으로 저희를 교훈하여 주시고 그 말씀을 따라서 살아가도록 인도해 주셔서 감사합니다. Благодарим, Господь, что Ты научаешь нас, Господь, жить по Слову Твоему, и мы стараемся жить по Слову Твоему. Благодарим за это. 주님이 허락하신 이 교회 가운데에 새로운 사람이 끊이지 아니하도록 역사하여 주시옵소서. Господь, действуй так, чтобы в этой церкви не прекращались люди, которые получили недавно спасение, чтобы это дело продолжалось, дело спасения. 주님 다시 만나는 그 순간까지 이 세상에 사는 동안 주님의 영광을 드러내며 남은 때를 살아가도록 인도하여 И также веди, 주시옵소서. Господь, чтобы до дня встречи с Тобою, Господь, чтобы мы остаток своей жизни посвятили Тебе, Господь, для славы Твоей, веди нас в этом. 함께하지 못한 형제 자매들에게도 주님이 필요한 말씀을 주시고 힘 주시옵소서. И также тем братьям и сестрам, которые не могут присоединиться к нам, Господь, дай им силу, дай им Слово Твое Божие. 흩어져 있는 교회 가운데도 함께 하셔서 그들에게도 필요한 말씀으로 채워 И 주시옵소서. также не забывая о церквях, расположенных в разных местах, также подкрепляя их Словом Твоим. 오늘 이 시간 주 성령께서 주장하여 주시옵소서. Просим, чтобы в этот час Ты руководил Духом Святым Божиим. 우리를 구속하시고 지금도 살아계신 주 예수님 이름으로 И во имя 기도드립니다. искупившего нас и ныне живого, воскресшего Господа Иисуса Христа возносим эту молитву. 아멘. 예, 마가복음 찾겠습니다. Мы будем открывать Евангелие от Марка, 마가복음 14장 51절에서 52절입니다. 14 глава Евангелия от Марка, стихи 51-52, страница 57. Итак, 57 страница, стихи 51-52, 14 глава от Марка. Читаем 51 стих. Один юноша, завернувшись по нагому телу в покрывало, следовал за ним, и воины схватили его. Но он, оставив покрывало, ногой убежал от них. 마가복음을 쭉 읽다가 보면은 이 지문을 만나게 됩니다. 이 본문을 만나게 됩니다. Когда мы читаем Евангелие от Марка, мы сталкиваемся с этим отрывком, да? 갑자기 이런 본문이 나타나는 거예요. 갑자기. Вот внезапно мы сталкиваемся с этим текстом. 이 성경과 썩 어울리지 않을 것 Да? 같은. И такое впечатление, что абсолютно оно как бы не соответствует вообще с Писанием. 성경을 읽다가 보면은 이 내용을 왜 기록해 두었을까 하는 생각이 들거든요. Но когда мы читаем этот отрывок, да, думаем, зачем автору нужно было, да, написать вот об этом. 자, 이 성경을 기록한 사람은 마가입니다. Мы знаем, что автором этого Евангелия является Марк. 그래서 오늘은 성경에 기록된 마가의 행적을 조금 따라가 보려고 합니다. И давайте сегодня последуем за деяниями, да, вот как раз за служением апостолом евангелиста Марка. 그래서 그리스도인이 자기를 어떻게 이해하고 있는가 하는 것을 살펴보고 И на основе этого мы рассмотрим, как христиане думают о себе, как они понимают, какое самосознание у христиан. 그리고 거듭났을지라도 연약한 육체에 쌓여 있기 때문에 실수하고 실패하는 그리스도인의 모습. Мы здесь должны увидеть, наверное, облик христианина, да, который, несмотря на то, что он рожден свыше, поскольку он живет во плоти, у него есть, бывают взлеты и неудачи, успехи. 그럼에도 불구하고 풍성하게 은혜를 베풀어 주시는 주님에 대해서 함께 생각해 И 보겠습니다. тем не менее будем думать также об обилии благодати Господа, да. 자, 여기 본문에 보면은 자, Итак, в главном тексте. 혼이불을 한 청년이 벗은 몸에 배 혼이불을 두르고 예수를 따라오다가 잡히니까 혼이불을 버리고 도망갔다 그랬어요. Тут написано, что один юноша, он был завернут, да, по ногому телу покрывало, и он следовал за Иисусом, потом его воины схватили, он оставил это покрывало и ногой убежал от них. 자, 왜 이 청년은 혼이불을 두르고 나왔을까? И как вы думаете, почему этот юноша вышел, да, в люди, завернувшись по ногому телу в покрывало? 예수님이 잡혀갈 때에 이 청년은 잠을 자고 있었던 거예요. Когда Иисуса арестовали, этот юноша спал. 예수님이 잡혀간다는 놀라운 소식을 들었겠지요. И наверняка он услышал удивительную вещь, что Иисуса арестовали. 자기 집 앞을 지나가는 거예요. И эта процессия проходила мимо его дома. 그래서 급히 혼이불을 두른 채
И вот быстро 달려나온 겁니다. он накинул на себя покрывало и выбежал на 그 일이 улицу. 어떻게 되는지 예수님을 따라간 거예요. То есть ему было интересно, что будет далее, он последовал за Христом, 그런데 이제 но вот 무리에게 잡혔다 воины 그랬었는데 схватили его. 왜 무리가 잡았을까요? Почему воины схватили его? 이 청년도 예수를 따랐던 사람이라는 것을 무리가 알았기 То есть 때문이겠죠. воины, скорее всего, знали, что этот юноша когда-то следовал за Христом. 그래서 혼니부를 И, что они- 혼니부를 남겨두고 и он скидывает с себя это 벗은 몸으로 покрывало, 도망을 가버렸다. ногой буквально убегает от них. 여러분 생각해 보세요. 수많은 사람들이 모여 있는 무리 가운데에 Вот представьте ситуацию, да, огромная толпа людей там, 벗은 몸으로 달려갔다. и ты ногой должен убежать. 얼마나 그 부끄럽고 민망한 Это же 모습이겠어요. стыдно, да, и такой жалкий вид у тебя. 근데 배 혼니부를 덮었다 여기에서 배 혼니부는 세마포를 말하는 거거든요. А вот написано, что он был покрыт покрывало, да? Здесь говорится о плащанице, вот, ну, то, что он накрывает, как бы плащ. 당시에 이 세마포는 값비싼 천입니다. А вот это раньше вот эти плащи делались из дорогой ткани. 그러니까 배 혼니부를 덮은 이 청년은 꽤 부유한 집안 출신인 것 같아요. И можем сказать, судя по этому плащанице, да, по этому плащу, что он был выходцем из богатой семьи, этот юноша. 주님은 왜 이런 기록을 남겨두셨을까? И как вы думаете, почему Господу нужно было оставить запись об этом? 그리고 사람들의 관심은 도대체 이 벗은 몸으로 도망한 청년이 누구인가? И чтобы людей заинтересовало, кто же этот юноша, которого в этом покрывали, потом ногой убежал. 이런 생각들이 머리를 스쳐 지나가기 마련입니다. Это естественно, наверное, что у нас тут же возникают эти мысли, да, в голове. 근데 앞뒤 구절을 살펴보면은 Но когда мы смотрим в контексте, что написано до этого и после, 갑자기 이 본문이 등장하는 게 아니에요. вряд ли это вот эта вот ситуация случайно там она возникла, 자, 50절에 보면은 потому что в 50 стихе, 제자들이 50. 다 예수를 버리고 то есть 도망갔다. ученики оставили все его и бежали. Иисуса оставили. 54절에 И 보면은 в 54-м 베드로도 예수를 멀찌감치 따라갔다고 돼 и 있잖아. Петр, написано, издали следовал за Христом. 그러면 이 청년이 도망간 거는 어떤 맥락 속에 있는 거예요? Хорошо, и то, что этот юноша ушел, да, в каком контексте, убежал, в каком контексте это все описано. 이 청년도 예수를 따르던 사람이었기 때문에 Получается, этот юноша тоже когда-то следовал за Христом, 그 사도들이 도망갔고 и апостолы убежали, 따르던 사람들이 도망간 무리 중에 이 사람도 있었다는 и 얘기예요. вот побежали за ним другие люди, среди них был как раз этот юноша. 결국 베드로는 예수를 멀찌감치 따라가다가 세 번이나 닭 울기 전에 세 번이나 주님을 부인하잖아요. В итоге Петр, который издали следовал за ним, потом трижды, да, прежде чем пропел петух, он отрекся от Господа. 세 번째 주님을 부인할 때 십자가에 달리신 예수님과 눈이 마주쳤고 И где-то третий раз он отрекался от Господа, его взгляд и взгляд Иисуса, который висел на кресте, 베드로가 심히 울었다 성경은 이렇게 기록되어 встретились, 있어요. да, и написано, что Петр сильно возрыдал. 그리고 요한복음 21장에 보면은 И Евангелие от Иоанна 21 главе, 부활하신 예수님이 베드로를 만나서 네가 나를 사랑하느냐 세 번이나 묻잖아요. там описывается сцена, когда Иисус воскресший, он появляется перед Петром и трижды спрашивает его, любит ли он его. 베드로가 예수님을 세 번 부인한 것과 매우 대조적이잖아요. Но это очень сопоставимо с тем, как Петр трижды когда-то отрекся от Христа, 그래서 베드로의 그 연약함을 기억하게 하시고 чтобы он вспомнил, чтобы Петр помнил о своей немощи, когда-то проявленной. 주님을 향한 겸비, 겸손함으로 사역을 하도록 주님이 하신 거거든요. И Господь помог ему, чтобы он настроился опять, чтобы смирение мог продолжать дело служения Христу. 베드로가 멀찍이 예수님을 쫓아갔다. Итак, Петр, написано, издали следовал за Христом. 바로 그 앞에 И буквально перед этим тут же 용감하게 칼을 빼서 мы 종의 귀를 베었던 그 베드로는 도대체 어디 간 거예요? читали сцену о том, как Петр, да, смело вынимает меч и отрубает ухо одному из воинов, да. Так куда же подевался этот смелый когда-то Петр? 그래서 이 문맥 자체가 제자들의 실패를 다루고 있는 거예요. Вообще весь этот контекст, он рассматривает какие-то неудачи, да, учеников.
그 중에 벗은 몸으로 도망한 이 청년도 있었습니다. И был этот юноша, который ногой убежал. 그런데 다른 복음서하고 비교를 하면 Но когда мы сравниваем с другими Евангелиями, 이 내용은 오직 마가복음에만 기록이 돼 мы 있어요. видим, что вот это содержание написано только в Евангелии от Марка. 왜 그럴까요? Почему так? 마가만 알고 있던 사실이거든요. Потому что об этом факте знал только Марк. 왜 마가만 알고 А почему 있었을까요? только Марк об этом знал? 혼니부를 버리고 도망간 사람이 바로 마가 자신이거든요. Потому что человек, который оставил покрывало, сбросил и убежал, это был сам Марк. 그래서 마가복음에서 유일하게 마가 자신에게 대해서 기록한 것이 이 두 절입니다. И вот именно вот эти два стиха, да, в Евангелии от Марка, они описывают то, что только один Марк испытал на себе. 그래서 마가는 이 복음서에서 예수 그리스도에 대해서 이야기를 하면서 Итак, в этом Евангелии от Марка, Марк, говоря, рассказывая об Иисусе Христе, 자기에 대해서는 이 한 구절만을 남기고 있습니다. а о себе оставил только вот эти два стиха. 우리 프로그램 보시면은 И в этой программе мы сегодня 오늘 제목이 조금 이상하죠. обратите внимание на тему, странную тему проповеди, да? 마가의 지문 그랬어요. Отпечатки 마가의 지문. пальцев Марка. 마가가 썼다는 그 흔적이 여기에만 있다 그 말이에요. Потому что имейте в виду, что вот эти вот следы, то, что Марк написал только о себе, мы находим только в этом месте. 마가는 이렇게 말하고 있는 겁니다. И вот Марк говорит так, 자, 고백하는 거예요. это исповедь его, 나는 이런 사람이었다. что я вот такой человек. 내가 이렇게 비겁한 행동을 했던 사람이었다 그 Я вот 말이에요. такой человек, который совершил вот такой трусливый поступок. Трусливо поступил. 이렇게 성령의 감동으로 기록했다면 Если действительно он писал это под вдохновением Духа Святого, 이 본문을 읽는 우리도 тогда мы, читающие вот этот вот отрывок, 마가와 같은 모습으로 그리스도 안에 있다는 것을 말씀하시는 건 아닐까요? может быть, это говорит о том, что мы так же, как Марк, мы также можем предстать в таком облике перед Христом. 이 기록을 남긴 것은 틀림없이 주님의 뜻이거든요. Потому что непременно тут была воля Божья, да? Почему оставлен вот этот отрывок нам? 우리가 평소에는 용감한 것 같아도 И кажется, что в обычные дни, в нормальном состоянии мы такие смелые, 위험한 상황에 дерзновенные. 처하면 마가와 같은 처지로 금방 떨어져 버리는 연약함을 가지고 있는 거예요. Но когда мы сталкиваемся с опасной ситуацией, наверное, тоже уподобляемся, как Марк, да, и можем проявить свою немощь. 그래서 이 내용을 통해서 그리스도인이 자기를 어떻게 인식하고 있는가, 이해하고 있는가를 볼 수 있어요. И вот через этот отрывок мы можем увидеть себя, христиан, да, вот с каким самосознанием мы живем в этом мире. 여러분 생각해 보세요. Что мы думаем о себе. Вот давайте представим. 교회에서 교제하는 가운데 자신의 부끄러움을 사실대로 그대로 드러낼 수가 있습니까? Можем ли мы при общении в церкви, да, вот есть то, что у меня сокровенно, постыдно, вот как есть, могу ли я это высказать при всех? 다른 사람 말고요, 우리. Да, то есть вот, не будем говорить о других людях, вот что касается нас, вот мы. 이런 간증을 듣기가 어렵습니다. Наверное, сложно услышать такое свидетельство. 왜냐하면 да? 세상은 자기 중심이고 자기를 높이는 생각 속에 사로잡혀 있거든요. Потому что этот мир живет, чтобы в центре был ты сам человек, нужно, чтобы ты возвышал себя. 그러니까 자신의 실수와 자신의 부끄러움을 드러내는 것은 마치 에티켓에 벗어나는 것 같은 그렇게 인식하는 문화 속에 우리가 있단 То есть 말이에요. мы живем в такой культуре, да, когда есть такое сознание, да, что себя вот выявлять, показывать свои недостатки, это противоречит как бы этикету общества. Да? 그러니까 자연스럽게 교회 안에서도 И поэтому естественным образом и даже в церкви внутри 자신의 연약함에 대해서 자신의 실패에 대해서 말하지 않는 경향이 있단 말이에요. есть такая тенденция, что мы не хотим говорить о своих неудачах, о своих каких-то вот слабых сторонах. 그게 옳은 일일까요? Ну, как вы думаете, это правильно? 옳지 않습니다. Неправильно. 우리는 세상이 아니에요. Мы не относимся к этому миру, мы не мир. 주님의 몸된 교회라고요. Это тело Христово, церковь. 우리 안에 주님이 계시잖아요. Ведь среди нас есть Господь. 너희가 하나님의 성전이라고 했는데 Вот вы же сказали, что вы храм Господа. 거룩하지 않은 것이 있다면, А если есть что-то не святое, 실패가 있다면, если есть неудачи, 연약함이 있다면, поражения, слабые 어떤 стороны, 범죄가 있다면 есть какое-то согрешение, 그대로 얘기하는 거예요. ну, 그대로. как есть, надо говорить 사실 об этом, 그대로. как есть фактически. 이것이 성경도
사건과 사람에 대해서 성경도 이런 방식으로 기록하고 있어요. Потому что Библия написана как раз в таком направлении, да, говоря о событиях каких-то или о людях конкретно. 거듭난 사람이라고 말하면서 우리가 성경과 다른 분위기로 교제하고 있다는 것은 부끄러운 일입니다. 돌이켜야 되는 일이 А когда 되는 говорим, что мы 거예요. рожденные свыше люди, но будем говорить совершенно не в том ракурсе, как говорит об этом Библия, тогда нужно нам покаяться. 마가는 자신에 대해서 оглянуться. 사실대로 정확하게 간증했어요. Вот посмотрите на Марка, да вот как есть, четко, да, он свидетельствует, 이건 он 아무도 исповедуется. 모르는 일일 거예요. об этом 대부분의 사람들이 모르는 일일 거예요. событие 당대에. вряд ли кто тогда знал, да, и вообще в основном люди не знали, что это был он, 그리고 누구도 이걸 문제 삼지 않았을 и 거예요. ни для кого это не было проблемой. 그럼에도 불구하고 자신의 사실을 다 Но 얘기하잖아요. тем не менее, невзирая на все это, Марк обо всем подробно говорит. Да, всё. 성경도 세상이 생각하는 것과 다른 방식으로 기록되어 있습니다. Ведь Библия тоже написана совершенно в другом направлении, как обычно думает этот мир. 여러분이 다른 사람들이 하나님을 믿도록 성경을 기록한다면 어떤 방식을 취할까요? То если бы, допустим, вы бы написали бы Библию, да, чтобы люди могли бы поверить вам, вот как бы вы написали эту Библию? 부끄러운 일들은 빼겠죠. Наверняка бы упустили какие-то постыдные дела 근데 свои. 성경 보세요. Но посмотрите на Библию. 롯은 Вот Лот, 두 딸과 잘못을 범했어요. что он 술 취해서. напился, поэтому совершил злодеяние или преступление со своими двумя дочерьми. 이거 있을 수 없는 일이죠. Но это же невероятно, не должно такое быть. 유다는 Иуда 며느리 다말과 함께 잠자리를 со своей 했어요. невесткой Фомаль тоже переспал, извините. 여러분이 만약에 성경을 기록하거나 자신에 대해서 기록한다면 이런 문제들을 Вот если бы вы написали бы 기록할까요? Библию, или бы о себе, вы бы записали вот такие вот случаи? 예수님이 부활하셨을 때에 И когда Иисус воскрес, 여러 여자가 부활의 증인이었어요. многие женщины были свидетелями воскресения его. 이것은 굉장히 불리한 거예요. Это, может быть, крайне невыгодно было. 왜냐하면 Почему, я 예수님 объясню. 당시에 Вот во времена Иисуса Христа 법정의 증인으로 여자를 세우지 않거든요. женщин не ставили свидетельницами в судах, да? 성인 남자가 항상 증인으로서 Только 힘이 있는 거예요. взрослые мужчины, они были свидетелями, их слово имело вес. 여자들의 증언은 당대의 여자들의 증언은 무시, 전혀 증언의 값어치가 Свидетельства 없었던 женщин, 거거든요. да, в то время вообще полностью игнорировались, они не имели никакой ценности, их свидетельства. 근데 성경은 어떤 태도를 Но 취합니까? Библия какую позицию занимает, какую? 그렇게 불리하게 기록을 하고 있는 거예요. Все равно вот то, что невыгодно, все это 이 записывается. 모든 사실을 통해서 알 수 있는 건 딱 한 가지예요. И через все эти события, что мы можем узнать? Только одно. 성경은 사실을 기록하고 Что 있구나. Библия пишет о правде, да, 그래서 как есть. 성경이 그런 방식으로 기록이 됐고 Если Библия вот так написана в таком ракурсе, 마가가 이런 태도를 보인 것처럼 и так же, как Марк показал, да, в себя, 우리는 교제 가운데에서 а вот мы, когда мы общаемся, 자신의 연약함이라든가 실패를 말하는 것을 두려워해서는 안 됩니다. мы не должны тем самым бояться, да, рассказывать о своих каких-то неудачах, о своих слабых сторонах. 사람들의 입술에 오르고 놀림감이 된다는 생각을 할 수도 있고요. 불필요한 소문이 날 수도 있다고 생각할 수 있는데 Понятно, что мы можем подумать, да, заранее, как бы вот я сейчас скажу, а потом люди будут насмехаться надо мной, мне это невыгодно абсолютно. 그건 인간적인 생각에 불과한 Но 거예요. это же только человеческие мысли. 주님의 교회에는 합당하지 않은 Это 생각입니다. недостойно, такие мысли недостойны Церкви Господней. 교회 안에 간증을 가지고 누구를 험담하고 부끄럽게 하는 일에 쓰인다면 Но если, допустим, свидетельства, которые мы слышим в церкви, мы используем для того, чтобы кого-то там осудить, там, постыдить этого человека, 그런 일을 행하는 사람에게 하나님께서 합당하게 тогда такому 징계하실 человеку, 거라고 이해하면 될 거예요. который поступает так, Господь Бог накажет его достойным образом. Нужно думать так. 왜 그런 이야기를 하는 거는 Потому что, когда говорят, рассказывают об этом, 이유가 뭐예요? причина в чем? 실패를 얘기하는 이유가 뭐예요? Вот почему люди любят рассказывать о неудачах других людей. 우리에게는 연약함이 있습니다. 누구나. Да, у каждого человека есть свои немощи, слабые стороны. 성경에 연약함이 없는 사람이 누가 있어요? Вот в Библии есть какие-то люди, у которых не было бы слабых сторон. 아브라함도 목숨이 위태로우니까 애굽 왕 앞에서 부인을 누이 동생이라고 하잖아요. Авраам почувствовал опасность своей жизни, и он перед фараоном сказал про свою жену, что это сестра его.
우리는 죄성을 가지고 태어나서 일평생 범죄하는 존재인데 Мы рождаемся с этой готовой греховной натурой, всю жизнь мы живем согрешая. 구원을 받았을지라도 연약함과 실패는 우리를 떠나지 И 않습니다. даже получив спасение, все равно вот эти слабые стороны, какие-то наши эти неудачи, они не покидают нас. 이것이 진실이에요. Это в этом истина. 그런데 성경을 마치 성공한 사람들, 신앙에 성공한 사람들의 기록점으로 여기는 사람들도 있어요. Но есть люди, которые воспринимают книгу Библии, да, как книгу, рассказывающую только об успешных людях, процветающих. 신앙에 성공한 사람들만 있다면 우리와 같은 평범한 사람이 설 자리는 없는 거예요. Если бы Библия описывала только людей, которые имеют успешную веру, то нам, да, вот простым людям там некуда встать даже. 그것은 이미 교회의 정체성을 잃어버린 거예요. Это получается тогда, что церковь потеряла свое истинное лицо. Если... 그래서 연약함과 실수를 말하는 이유는 Но почему же люди говорят, да, о слабых сторонах, да, о неудачах? 자랑하기 위해서겠습니까? Как вы думаете, для того, чтобы похвастаться этим? 그런 나에게 하나님의 은혜가 풍성하게 이루어졌다는 얘기를 하고 싶은 거잖아요. Ведь на самом деле он хочет тем самым сказать, что в результате всего этого Господь Бог наделил тебя вот полнотой всей благодати. Тем не 하나님의 менее, 은혜를 찬양하기 위해서 Да. 진실을 말하는 거기 ты говоришь, что 때문에 это все правда, чтобы в итоге прославлять Господа, вот Его благодать бесконечную. 그래서 문제가 될 것이 하나도 없는 거고 Поэтому это не должно стать вообще проблемой. 마가와 같은 태도를 취하는 것이 오히려 하나님이 기뻐하시는 일이라는 것도 생각해 볼 필요가 И, 있습니다. наверное, стоит нам сегодня подумать, что иметь такую же позицию, как у Марка, это наоборот угодно Господу. 그래서 마가는 부끄러움을 무릅쓰고 И вот, несмотря, невзирая на стыд Марка, 자신의 연약함과 실패를 기록으로 남겼지요. он оставил, тем не менее, да, он рассказал о своем стыде, о своей неудаче. 자, 이것이 2000년 동안 사람들에게 읽혔겠지요. И наверняка вот 2000 лет, в течение 2000 лет, да, вот люди помнили об этом. 당대 그 Это- 모임에서뿐만 2000년 동안 Вот не только на том собрании, когда было 2000 лет назад, но в течение этих последующих 2000 лет. 이렇게 공개적으로 기록함으로써 То, что вот открыто вот так написано. 마가는 자신의 행동이 얼마나 부끄러웠는지 잊지 않았을 거예요. Марк, наверное, всю жизнь не забывал о том своем постыдном поступке когда-то, да? 이같이 큰 구원을 은혜로 받았는데 Если он получил вот такое великое спасение когда-то с помощью, благодаря благодати 그럼에도 Божией. 자기가 어떠한 죄인인지 깊이 자각하고 있었을 것이다 그 말이에요. Но я хочу сказать, что тем не менее он всегда осознавал, какой он грешник, да, глубоко в сердце. 이때 잠깐이었을까요? Но как вы думаете, это было только на то время, 이 кратковременно? 사건은 마가의 일평생 동안 기억 속에서 떠나지 않는 문제였을 Я 거예요. думаю, что вот это событие, оно никогда, вот на всю жизнь, да, сопровождало Марка, он никогда не забывал об этом. 그래서 매우 낮은 모습으로 주님을 섬길 수 있었던 거예요, И 일평생. поэтому, наверное, благодаря этому он всю жизнь, да, он мог в смирении всегда служить Господу 그래서 всю жизнь. 마가 복음까지 기록한 저자가 되었으니까 Если он достиг того, что он стал автором Евангелия от Марка, 이러한 실패가 주님의 은혜로 영원히 교회 가운데 기록될 은혜로 바뀌어버린 и 거잖아요. вот эта вот неудача в итоге, да, благодаря Божьей благодати, действительно, она превратилась в просто благодать для всей церкви, всей последующим. 마태복음에 보면은 Когда мы читаем Евангелие от Матфея, 예수님 이야기 속에 마태도 자기 이야기 딱 한 군데 있어요. и также вот говоря об Иисусе Христе, Матфей также говорит о себе в одном месте. 마태복음 9장에 보면은 В 9 главе от Матфея, 마태가 예수님을 만났을 때 세관에 앉아 있다가 만났다 이렇게 돼 там 있거든요. написано о том, что Матфей, когда встретился с Иисусом, он находился на месте сбора подати, пошлин. 그것은 자기가 세리였다는 것을 밝히는 일이에요. Это тем самым он показывает, что он был мытарем, сборщиком подати. 당시에 유대인들이 사람 취급 안 하던 두 종류의 사람. Вот во времена Иисуса Христа были две категории людей, которых не воспринимали как людей в обществе. 세리와 창기거든요. Это были мытари и блудницы, да? 죄인 중에 죄인입니다. 죄인 То 중에 есть они 죄인. считались грешниками из грешников. 더군다나 세리는 Более того, вот эти мытари, 로마 제국에 충성하기 위해서 자기 민족을 배신한 자들이에요. на самом деле для того, чтобы быть верным вот Римской империи, они на самом деле предавали свой народ. 그래서 로마에 충성하기 위해서 Чтобы быть верным Риму, 부당하게
자기 Они- 동포들의 주머니를 털었던 Они 사람들이거든요. чересчур они грабили вот карманы своих соотечественников. 로마에 줄 것도 챙기고 То есть они отдавали какую-то часть 자기 Риму 주머니에 들어갈 것도 챙기고 и не забывали о своих карманах, наполняли их. Да? 그래서 크게 원망 듣던 사람들이다 그 И 말입니다. поэтому народ роптал на них. 자, 동족을 등쳐먹는 사람이었는데 То есть тем самым они как бы грабили свой народ, своих 그런데 соотечественников. 마태도 자기가 어떠한 사람인가를 분명하게 성경 속에 И вот 밝히고 있어요. Матфей, да, четко тут в этой Библии говорит о том, каким он был человеком когда-то. 자기가 세리라고 밝힌 건 뭐예요? Вот то, что он говорит, что он был сборщиком налогов, а о чем это говорит? 나는 이렇게 천하고 멸시받는 자였다는 걸 밝힌 То 거예요. есть он тем самым показывает, что был таким презренным человеком, да, низкого сорта человеком 그래서 когда-то. 이런 기록을 남겨두신 이유가 뭘까? И вот давайте подумаем, для чего нужно было написать вот это, обо всем этом? 이런 구절들을 읽으면서 마가나 마태 자신에게 그 하이라이트 조명을 비추는 것이 아니고 Вот когда они писали об этом, да, они это делали не с целью для того, чтобы мы вот весь лучи прожектора направили на Марка или на Матфея, 그럼에도 불구하고 측량할 수 없는 그리스도의 풍성한 은혜를 내려주신 것을 비추고 있는 거예요. чтобы, невзирая на все это, да, они тем самым хотят осветить неисчислимую или нескончаемую Божию благодать, которая пребывала на них все равно, да? 그래서 측량할 수 없는 하나님의 은혜가 임한 거예요. То есть к ним пришла вот эта неисчислимая Божья благодать. 우리가 구원받은 것도 То же самое, когда мы получали спасение. 우리가 계획한 겁니까 인생 중에? Это что мы планировали в своей жизни когда-то. 혹은 인생 중에 우리가 기대했던 것이 아니잖아요. И тем более мы же не ожидали этого в своей жизни, да? 그런데 살다가 Ну вот, живя, 어느 날 주님의 однажды 구원의 그 은혜를 알게 된 мы 거잖아요. узнали о Божьей благодати, да? 심지어 내 Господь. 편에서 아무것도 하지 않았음에도 불구하고 И более того, несмотря на то, что я-то со своей стороны ничего не сделал для этого, 주님이 나를 구속하기 위해서 역사를 이끌어 오셨다는 걸 발견하게 되는 но я 겁니다. обнаружил, для того, чтобы да, дать мне спасение, искупить меня, да, Господь вел эту историю к этому. Историю этого мира. 천한 낮고 Презренный. 낮은 나를 Вот низкого меня, презренного меня, такого человека. 베드로 사도의 말을 빌자면 신의 성품에 참여하게 했다는 거예요. 하나님의 Вот и- 성품을 갖게 했다는 Если для 거잖아요. того, можно даже привлечь слова Петра, да, чтобы мы соучаствовали божественно вот этой сути благодати. 낮고 연약한 이 몸 가운데 Вот имея вот это тело, оно презренное, низменное, 성령이 오시고 но пришел Дух Святой потом к нам, 성령의 да? 성품을 갖게 된 거. И у нас теперь вот эти вот качества Святого Духа есть. 우리는요 신의 성품을 가지고 있다고요. То есть у 신의 нас вот эти 성품, 하나님의 божественные 성품을. качества, качества Божии, 이거 Его 얼마나 свойства. 놀라운 기적입니까? Это же просто удивительное чудо просто. 사람들은요 А люди, 방언을 하고 병이 낫는 것을 기적이라 그래요. они думают, что чудо это когда говоришь языками, там молишься или исцелился. 진짜 자기가 겪고 있는 기적이 뭔지 모르는 И 거예요. они не осознают, какое же настоящее чудо он имеет на самом деле. 세상이 아무도 나를 알아주지 않더라도 И пусть этот мир никто не будет признавать меня. 내가 어떠한 형편에 처한 사람일지라도 И в какой бы ситуации я сейчас не 내게 находился, 구원의 은혜가 임했다면 но если ко мне пришла эта благодать спасения, 하나님이 내 안에 계시어요. значит Бог во мне, 그리고 Он 신의 пребывает. 성품을 갖게 됐다고요. И то, что я уже имею вот эти качества 그리고 그 신의 божественные, 성품을 따라서 살아갈 수 있는 인생을 и 허락하셨잖아요. то, что Бог дал мне жить, да, следуя вот этим божественным свойствам, качествам, 이것보다 더 놀랍고 ну где еще 큰 найдешь 은혜가 어디가 있어요? большую, 이보다 더 큰 великую, 기적이 어디가 있냐 그 удивительную 말이에요. благодать или чудо? 내가 거듭났다는 것 자체가 가장 큰 기적입니다. Самое большое чудо уже сам тот факт, что я родился свыше от Бога. 예기치 않은 은혜가 내게 임했던 То 거예요. есть абсолютно непредвиденная благодать пришла ко мне. 그래서 Поэтому 사도 바울도 마찬가지로 말합니다. и Павел апостол тоже говорит то же 고린도전서 самое. 15장 8절에 보면은 1 Коринфян 15 главе 8 стихе 나는 만삭되지 못하여 난 자와 он 같다. говорит, что я наименьший, да, как бы как изверг, то есть получается как бы недоношенные. 거기 여러분 러시아어 성경 번역이 조금 애매합니다. На русском языке вот это слово изверг, 좀 конечно, 바꿨으면 좋겠어요. смущает. 바꿨으면 한번 찾아보세요. 고린도전서 Давайте 15장 найдем 8절. 1 Коринфяна 15 глава 8 стих. Страница 216. 읽어봅시다. Давайте читать. «А после всех явился и мне, как некоему извергу». 거기
만삭되지 못했다. 요 단어 지금 러시아로 써져 있는 거를 Вот это 다른 말로 слово 좀 바꿨으면 извергу, да, 좋겠어요. давайте напишем, да, как некому, как если бы я был недоношенным, в современном переводе написано. 그래야 Как если бы я был 그래야 недоношенным. 뜻이 정확해집니다. Вот тогда будет четкий смысл понятен. 10달 만에 아이 낳지요, 여기도? И, ау. 9달에 낳습니까? Вот ребенок рождается через 9 месяцев, 근데 바울이 뭐라고 해요? но Павел что-то говорит. 자기는 7달, 8달 만에 나를 다 채우지 못하고 낳았다 그 말이거든요. Как если бы я был недоношенным, то, может быть, он родился 7-месячным, 8-месячным, да? То есть он неполноценным как бы родился. 나는 이렇게 처음 태어날 때부터 Уже с рождения якобы я 그다지 볼품없는 인간이었다 그 был таким 말이에요. незначительным человеком, да, как бы он это хочет сказать. 에베소서 3장 8절입니다. Ефесянам 3 глава 8 стих. Ефесянам 3 глава 8 стих, страница 236. 읽어보겠습니다. Давайте читать. «Мне, наименьшему из всех святых, дана благодать сия, благовествовать язычникам неисследимое богатство Христова». 모든 성도 중에 지극히 작은 자보다 더 작은 나라고 했어요. Он говорит о себе, да, наименьший из всех святых. 이게 바울의 자기 인식입니다. 자기 То есть 인식. это осознание Павла о самом себе, да? 그런데 이런 나에게 은혜를 주신 것은 측량할 수 없는 풍성을 이방인에게 전하기 위해서다. И вот мне, вот такому, дана благодать сия, благовествовать язычникам неисследимое богатство Христова. 만삭되지 못해서 낳았다고 했고 Когда он говорит, что я как бы родился недоношенным, 모든 성도 중에서 지극히 작은 자라고 했고 и говорит о себе, что он наименьший из всех святых верующих. 디모데전서 1장 5절에 보면은요. А 1 Тимофея, 1 главе 5 стихе, 여러분 오늘 읽었던 것 같은데요. 1장 15절. 1 глава 15 стих, мы сегодня читали, да, я смотрю, когда стихи, 다음 주 암송이라고 읽은 것 на 같은데 следующей неделе, да, 내가 죄인 중에 괴순이라 он говорит, что я первый из грешников, из которых я первый из 내가 грешников. 가장 큰 죄인이다. То есть он сам говорит, тем самым говорит, что я самый большой грешник. 바울이 이렇게 자기를 생각하고 То 있으니까 есть Павел думал вот так о себе, 자, 다른 형제 자매들을 볼 때 и когда он смотрел на других братьев и сестер, 판단하겠습니까? будет ли он их осуждать, судить, 비난하겠습니까? обвинять в чем-то? 내가 가장 큰 죄인인데 Если я сам 누구를 большой 탓하겠어요? грешник, кого мне еще обвинять? 교회 안에서 다른 사람을 Когда мы в церкви другого человека 판단하는 사람은 осуждаем, судим о 자기가 нем, 죄인 중에 괴수라는 사실을 잊어버린 사람, тогда этот человек забыл на время, да, что он является грешником из грешных. сам. 자기와 같은 죄인에게 하나님의 측량할 수 없는 은혜가 베풀어졌다는 사실을 잊어버렸기 때문에 그렇게 하는 И 거예요. он поступает так, поскольку забыл он той благодати, которую Господь Бог дал ему, одному из грешников. Бог дал неисчислимую благодать свою. 참된 그리스도인은 Настоящий христианин, 신앙이 성숙한 사람은 человек, у которого вера уже зрелая, 바울과 같은 인식을 갖겠지요. должен иметь такое сознание, как у Павла, да, так? 그래서 신앙이 깊어지면 깊어질수록 И чем глубже у тебя растет, чем сильнее у тебя растет вера, 자기가 어떻게 큰 죄인인가를 더 크게 알아가는 것이 ты чем 맞습니다. больше осознаешь, да, каким ты был большим грешником. 자기가 얼마나 큰 죄인인가를 알아갈수록 И чем больше будем понимать и помнить о том, что ты был каким-то большим грешником, 교회와 세상에서 죄를 더 지을까요, 덜 но 지을까요? будет ли такой человек, да, в этом мире, либо в церкви, больше грешить или меньше? Как он будет грешить, больше или меньше? 자신에 대한 이런 생각을 붙잡고 있으면 죄를 덜 짓게 돼 있어요. Но когда он будет держаться за эти мысли, вряд ли он будет больше грешить, да, он 그리고 будет меньше. 계속 이런 생각을 붙잡고 살아가면 И когда без конца будем держаться за эту мысль и жить, 죄를 거의 안 짓는 쪽으로 삶이 가게 돼 있는 тогда в 거예요. нашей жизни будет все меньше грехов, да, будем стараться не грешить. 오해하지 마세요. Но давайте тут правильно 죄 понимать. 안 짓는다 그 말 하는 거 Я 아니에요. опять не говорю, что мы вообще не грешим. 범죄하는 일이 확연하게 줄어든다 그 말이에요. То есть я имею в виду сказать, что сокращается число согрешений, просто четко сокращается. 자신을 이렇게 보는 것이 정상인 거예요. И когда мы смотрим вот так, вот в этом ракурсе на себя, в таком ракурсе, 우리가 это 사실 нормально. 하나님 앞에서 산다는 것도 마찬가지잖아요. И ведь то же самое
самый тот факт, что мы живем, ведь перед Богом живем. 하나님 앞에 내가 서 있다고 생각을 하면 Когда подумаешь, что ты стоишь перед Богом, 내가 얼마나 작은 да, 존재예요. тогда я понимаю, ну насколько я маленькое существо такое невзрачное. 성경에 지구도 하나님 앞에서는 Если в Библии написано, что и земля перед Богом, 한 방울 물과 같이 작다고 그랬거든요. такая маленькая, вот как капля воды. 그러면 지구에 사는 나는 얼마나 А тем 작겠어요? более я, живущий на этой земле, каким должен быть по размеру. 이것이 우리가 Поэтому 주님 앞에서 평생 가지고 있어야 될 자기 인식, 자기 вот 정체성입니다. это самосознание, мое истинное лицо должен всегда вот хранить, пока я живу в этом мире, помнить об 바울 этом. 한번 생각해 보세요. Давайте теперь подумаем о Павле. 고린도전서 15장 9절에는 1 Коринфянам 15 главе 9 стихе, 나는 사도 중에 지극히 작은 자다 вот 그랬어요. он называет себя наименьшим из апостолов, да? 그런데 시간이 조금 지나니까 Но вот проходит некоторое время, 우리가 찾았던 에베소의 말씀처럼 에베소서의 말씀처럼 и как мы читали теперь Ефесянам в 8 стихе 3 главы, 모든 성도 중에 지극히 작은 자라고 했어요. он уже называет себя наименьшим из всех 그러다가 святых. 죽음이 가까우니까 자기를 어떻게 이야기를 А 해요? когда он приближался уже к своей кончине в этой жизни, то что он говорит о себе? 내가 죄인 중에 Он говорит, что 괴순이라 я грешный из 죄를 грешников. 더 깊이 깨닫는 Это 거예요. получается, что он глубже осознал 이것이 грех. 신앙의 성숙입니다. Вот в этом заключается зрелость веры нашей. 그러니까 교회 가운데서 어깨에 힘주고 목에 힘주는 사람은 Поэтому человек в церкви, который силу придает своим плечам, шее своей, 아직 첫 걸음도 떼지 않은 어린 это 아이에 человек, 불과한 этому 거예요. как младенец только, который только сделал, даже первого шага не 가야 될 сделал. 길이 멀다 그 말이에요. То есть ему еще далеко еще идти нужно. Вот 여러분 о чем 어떠세요? речь. А как насчет всех нас? 구원받은 이후에 현재 자신의 모습을 어떻게 생각하세요? Вот после спасения, что вы думаете о себе, как вы живете? 그러면 정확하게 알게 돼요. Вот 내가 тогда вот- 어떤 자리에 있는지. Четко вы узнаете, да, на каком месте я сейчас нахожусь сейчас. 자, 세례 요한이 Вот Иоанн Креститель, 예수님에 대해서 말하면서 когда говорил об Иисусе Христе, 나는 허리를 굽혀서 그의 신들매를 풀는 것도 감당하지 он говорит, 못하겠다. что я не смею даже, да, как бы наклониться и развязать ремень обуви его. 자기를 얼마나 작은 자로 여기는 Насколько 거예요. он себя считал таким малым. 요한복음 3장 30절에 보면은 Евангелие от Иоанна, 3 главе 30 стихе, 세례 요한이 그는 흥하여야 되겠고 나는 쇠하여야 Иоанн Креститель 되리라. говорил об Иисусе, что ему расти, а мне умоляться. 이게 신앙의 진보와 성숙인 거예요. Вот в этом мы видим прогресс веры, зрелость веры, да? 내 삶 속에서, И когда в моей жизни, 내 생각 속에서, в мыслях моих, 내 마음 속에서 в сердце, душе моей, 주님은 점점 커져가는 거예요. именно Господь все возвышается, Он растет у меня. 반대로 나는요. А наоборот, я теперь 점점 작아지는 все 거예요. умоляю 자, себя, да? 구원받기 전에는, все маленьким становлюсь. 구원받기 전에는 А вот до спасения 인생을 내 마음대로 살았어요. я жил в этой жизни так, как хотел. 내가 да? 제일 컸다 그 То 말이에요. есть это говорит о том, что я сам был большим. 내가 가장 큰 자였던 거예요, 구원받기 И 전에는. я был самым таким рослым в этой 근데 жизни, до 구원받으면은요. спасения. А после спасения уже 나는 점점 작은 자가 да, 되어가는 거예요. я все умолялся, становился все маленьким. 그리고 내 안에서 주님이 점점 А 커져가는 во 거예요. мне Господь только все рос и рос постепенно. 여러분 사울이라는 말이 무슨 말이에요? Вот что 사울. означает слово Саул? 큰 자다 그 말이거든요. Саул, 큰 자. или больше, да? 근데 바울로 이름을 바꿔줬잖아. Савол, потом поменяли имя на Павла. 바울 무슨 말이에요? А Павел что означает? 작은 자, 작은 자. Меньше уже. 바울이 작은 자입니까? То есть, а что Павел был меньше 교회 역사 속에서 апостолов, 얼마나 큰 자예요? который в истории церкви, он был, наоборот, самым большим. кажется. 바울만큼 수많은 사람을 전도한 사람도 없어요. Именно Павел больше всех, наверное, благовествовал огромное количество людей. 바울의 전도가 있었기 때문에 우리도 2000년 뒤에 구원받은 거예요. Благодаря проповедованию Павла, вот мы спустя 2000 лет получили же 그런데 спасение. 하나님 앞에서는요, Но 지극히 작은 перед 자인 거예요. 지극히 Богом, 작은 да, он 자. был наименьший перед Богом. 사람들이 하나님이 보이지 않기 때문에 자꾸 잊어버리고 산단 Вот 말이에요. просто люди живут, да, все время забывая об этом, поскольку Бог невидим. 그러니까 поэтому- 구원의 은혜도 잊어버리고 하나님의 은혜도 잊어버리면 Поэтому, когда человек забывает о благодати спасения, о благодати Божией, 구원받은 사람도 то есть спасенный человек, 역행 반대로 걸어가요. уже обратно он движется. 작아져야 되는데 Да. 자기가 점점 커져가는 Надо 거예요. умоляться, а он все хочет расти. 이건 대단히 Это 큰 병에 든 거, 큰 병. человек сильно, серьезно заболел тогда. 신앙의 침륜, 후퇴입니다, 이거는. Это просто застой веры, это просто откат назад в вере у него. 그는 흥하여야 되겠고 나는 Ему 쇠하여야 расти, 되리라. а мне умоляться. 이것이 진실입니다. Это правда.
거듭난 사람은 시간이 지날수록 주님은 커져가고 나는 작아져 가는 게 진실이에요. Это правда, это естественно, что у рожденного свыше человека, когда со временем Господь растет, а Он 그래서 성경에 умаляется. 기록된 모든 사람들은 Поэтому все люди, описанные в Библии, 공통적으로 у них общее было. 높으신 하나님 앞에서 Перед Всевышним Господом Богом 자신을 낮추고 또 낮춘 거예요. они себя умоляли, еще раз умоляли. 그리고 우리가 높아지면은 А когда мы будем возрастать, 하나님의 자녀라면 если мы дети Божьи, да, 하나님이 간섭하십니다. вот тогда Бог будет вмешиваться в нашу 반드시 жизнь. 높은 곳에서 낮은 곳으로 Непременно 끌어내리시는 Он 일이 있는 거예요. стащит сверху вниз нас. 나중에 아브라함처럼 고백할 거예요. И будем потом исповедоваться, как Авраам. 창세기 18장에 Бытие 18 главе, 롯을 걱정하면서 он 그러잖아요. переживая, заботясь о Лоте, говорит Авраам: 하나님, Господь, 티끌 같은 나라도 감히 죽게 구하나이다. что я, как прах и пепел, говорит, ну позволь мне просить у тебя. 여러분, 신앙의 조상인 아브라함이 Вот это 자신을 патриарх 티끌 веры 같다 이렇게 말했어요. Сам 티끌 같은 Авраам, 내가 да, 감히 고합니다. говорит вот о себе, да, что он считает себя вот прахом и пеплом, да, и говорит, что я смею тебе доложить. 자기를 얼마나 작게 여겼어요. Насколько он себя умолял. 그런데 Но, 우리 그리스도인들에게 하나님이 베푼 은혜가 얼마나 큰 줄 아셔요? а знаем ли мы, осознаем ли, какую огромную благодать мы получили от Господа? 이렇게 겸손한 마음으로 우리가 주님께 기도하지만 Да, мы смиренным сердцем, мы молимся Господу, 근데 но 신학 시대의 그리스도는 담대하게 하나님 앞에서 나아가서 말할 수 있는 은혜를 줬다는 거 아시죠? мы помним о том, что Господь Бог дал такую благодать, что теперь мы, люди новозаветного времени, в дерзновении можем напрямую предстать перед 이게 Господом. 은혜 아닙니까? Разве это не благодать? 특권 아닙니까? Разве это не преимущество, не особое право какое-то? 아브라함이 티끌과 같은 내가 감히 말한다 Авраам, 그랬는데 если он сказал, что я еле смею тебе сказать, я прах и 하나님 앞에서 пепел, 우리의 ма음은 이와 같이 겸비하지만 то таким образом и наше сердце должно быть перед Господом 하나님의 таким же. 약속은 달라요. Но Божье обетование отличается. 히브리서 4장 16절입니다. Давайте откроем Евреям 4 глава, 16절입니다. 16 стих, страница 265. 4:16. «Посему, да приступаем с дерзновением к престолу благодати, чтобы получить милость и обрести благодать для благовременной помощи». 자, 여기 우리가 긍휼하심을 받고 때를 따라 돕는 은혜를 얻기 위해서 Чтобы получить милость и обрести благодать для благовременной помощи. 하나님의 자녀에게는 하나님께로부터 때를 따라 돕는 은혜가 있다는 거잖아요. То есть у детей Божьих, да, в свое время есть благодать для получения 근데 이 помощи. 은혜가 저절로 내려오는 것이 아닙니다. Но эта благодать, само собой, не приходит. 하나님은 모든 것을 준비했어요. 우리를 То есть 위해서. Бог для нас-то все приготовил. Да? 내 인생에 필요한 모든 것들을 하나님은 가지고 계셔요. То есть у Бога есть 예비해 все, 두셨어요. Он все приготовил, то, что необходимо для моей жизни. 그런데 하나님이 가지고 계신 것을 어떻게 내 것으로 Но 바꾸느냐? как же я могу заполучить, да, и сделать моим то, что есть сейчас у Бога? 여기 16절 하반절에 은혜의 16. 보좌 앞에 담대히 나아간다 그랬죠. Тут написано: «Посему, да приступаем с дерзновением к престолу благодати». 하나님의 보좌를 은혜의 보좌라 그랬어요. То смотрите, не просто престол Божий, да, престол благодати. 개인적으로는 내게 필요한 모든 은혜를 가지고 계셔요. Имеется в виду, что вот для меня лично Он имеет всю благодать для меня. 그런데 예수의 피를 힘입고 Но когда мы облечемся в кровь Иисуса Христа, 우리는 담대하게 나아가서 주님께 Да. 구할 수 있다, 기도할 수 있다 그 теперь мы 말이거든요. можем, да, в дерзновении предстать престолу Божьей благодати и просить у Него. 자, 아브라함하고 비교해 보세요. Давайте сравним с Авраамом. 아브라함 티끌과 같은 아브라함 나라도 говорит, 감히 이렇게 얘기를 했는데 Если Авраам говорит про себя, да, что вот я решился говорить тебе как прах и пепел, 우리가 그런 마음을 가지고 주님 앞에 무릎 꿇지만 да, мы с таким сердцем тоже преклоняем колени перед Господом. 하나님의 보좌는 은혜의 보좌이기 때문에 Но поскольку Божий престол – это престол благодати, 하나님의 은혜를 얻기 위해서 우리는 담대히 나아갈 수 있다. то есть, чтобы получить эту Божью благодать, мы можем теперь с дерзновением предстать перед Ним. 구원만 큰 게 아니고 Поэтому великим является не только спасение, 구원의 은혜를 시작으로 해서 но начиная, да, с благодати спасения, 내가 주님 앞에 서는 날까지 필요한 모든 은혜를 담대하게 말할 수 있다고 성경은 기록하고 до 있습니다. дня встречи с Господом, я могу с дерзновением предстать перед престолом благодати и просить у Бога. Вот о чем говорит Библия. 은혜 위에 은혜로라라는 말이 그대로. Вот это как есть фраза, да? 그대로죠. Благодать на благодать, да? 자, 그래서 Поэтому
마가의 이 모습 속에서 В этом облике Марка 절대적으로 우리에게 하나님의 은혜가 필요하다는 것을 발견할 수 있어요. мы обнаружим, да, что мы нуждаемся в этой абсолютной Божьей благодати. Да? 아담이 Вот Адам 내가 벗었으므로 두려워하여 он 숨었나이다. сказал, что ибо я наг, я убоялся и скрылся. 아담에게 필요한 게 뭐예요? И поэтому в чем нуждался Адам тогда? 하나님의 은혜예요, 은혜. Божьей благодати нуждался. 혼인잔치의 После 비유에서 Вот эта притча о брачном пире. 네가 어찌하여 예복을 입지 않고 왔느냐? Почему ты пришел не в брачной одежде? 이 사람에게 절대로 필요한 게 И 뭐예요? поэтому в чем он безусловно нуждался, этот 하나님의 человек? 은혜, 구원의 은혜인 겁니다. Божьей 1차적으로. благодати, прежде всего благодати спасения этот человек нуждался. 사람들은 자기에게 하나님의 구원의 은혜가 절대적으로 필요하다는 것을 자각 알아야 되는데도 Ведь люди, смотрите, они должны ясно осознавать, да, что они безусловно нуждаются в Божьей благодати, спасения. 대부분의 사람들이 Но большинство людей 이 중대한 진리를 모르고 자기에 취해서 살아가고 있어요. живут, не зная об этой важной истине, и живут, упиваясь собою. 자기 중심으로 세상 중심으로 살아가고 있는 Когда человек 안타까운 현실이잖아요. эгоцентричен, да, когда весь мир это в центре, его жалко. 이 사실이 그리스도인과 교회가 세상에 존재하는 이유이기도 합니다. Вот для чего, наверное, существует церковь, христиане в этом мире. 이것이 이제 чтобы мы могли- 그리스도인은 Что я хочу сказать, что христианин, 자기를 낮추고 낮추는 것 он должен себя умолять и умолять, смирять себя. 이런 인식들을 가지고 있어야 되는 것이 Он должен 맞습니다. иметь вот такое самосознание, это будет правильно. 이런 사람이 실패를 한다면 И если вот такой человек совершает неудачи какие-то, 하나님은 그것도 성공으로 갚아주셔요. ведь Господь Бог усмотрит это и потом поменяет на успех. 자, 마가는 Вот Марк, 왜 예수님을 따라갔을까? почему он последовал за Иисусом 근데 тогда? 원래 이 마가의 부모가 하나님을 섬기던 사람인 И 거예요. нужно посмотреть на родителей Марка, да, скорее всего, они служили Богу. 마가복음 14장 От Марка 14 глава. 14장 13절에서 16절. С 13 по 16 стихи Давайте читаем, 한번 да, 읽어봅시다. страница 56, 14 глава, с 13 по 16. Вместе читаем. «И посылает двух из учеников своих и говорит им, пойдите в город, и встретится вам человек, несущий кувшин воды, последуйте за ним. И куда он войдет, скажите хозяину дома того. Учитель говорит, где комната, в которой бы мне есть Пасху с учениками моими? И он покажет вам горницу, большую, устланную, готовую, там приготовьте нам. И пошли ученики его, и пришли в город, и нашли, как сказал им, и приготовили Пасху». 자, 예수님이 말씀하시던 물 한 동이를 가지고 가는 사람을 만날 거라 그랬죠? Вот Иисус говорит, что вы встретитесь с человеком, который несет кувшин воды. 자, 이 사람이 누굴까요? А кто это человек? 뒤쪽에 보니까 다락방을 가지고 있는 Далее 사람이잖아요. мы читаем, что 15절에 в 15 стихе, что он владельцем горницы он был, этот человек, да? 이 남자입니다, 지금. Это мужчина. 여기 원어 성경에 남성형으로 표현이 되어 있거든요. 물동이를 쥐고 가는 자. Поскольку как раз в первоисточнике тут говорится о том, что несущий мужчина воды, это человек мужского рода. 누굴까요? А кто это был, как вы 이 думаете? 다락방의 주인 Хозяин этой горницы. 마가의 아버지입니다. Это 마가의 отец 아버지. Марка был как раз. 자, 그런데 사도행전 12장 12절 한번 봐보세요. Теперь посмотрим Деяния, 12 глава. 사도행전 12장 12절. 12 стих. Деяние 12, 12. Читаем. Дух сказал мне, ой, извините, и 12장. осмотревшись, пришел к дому Марии, матери Иоанна, называя его Марком, где многие собрались и молились. 마가의 다른 이름이 요한이거든요. Мы знаем, что у Марка другое имя было Иоанн. 그래서 마가라고도 하고 마가 요한이라고도 하고. То есть где-то говорится как о Марке, где-то упоминается как Иоанн. 자, 그런데 여기 마가라고 하는 요한의 어머니 마리아의 집에 들어갔다. Но тут написано, пришел к дому Марии, матери Иоанна, называемой Марка. 베드로가 천사의 도움으로 감옥에 풀려나서 이 지금 마가의 어머니의 집에 갔다는 거예요. То есть Петр, да, он был освобожден из темницы благодаря помощи ангелов, и вот он пришел к дому Марии, матери. 거기서 여러 사람들이 베드로를 위해서 기도하고 있었던 И 겁니다. там как раз многие собрались и молились за Петра. 자, 요 집이 И этот дом, 이번에는 어머니의 집이라고 돼 почему-то 있잖아. тут написано, пришел к дому Марии, матери 그러니까 베드로가 Иоанна. 풀려날 이 즈음에
마가의 아버지는 죽고 없었던 것 같아요. Получается, тот момент, в то время, когда Петра освободили из темницы, наверное, уже не было в живых отца 그래서 Марка. 아버지가 죽었기 때문에 이제 어머니의 집이다 이렇게 И 지금 기록을 한 поскольку 거예요. отец Марка умер на то время, поэтому и написано «пришел к дому Марии». 자, 그러니까 이게 이제 신약 성경에서 유명한 마가의 다락방입니다. И вот 마가의 как раз 다락방. речь идет об известном в Новом Завете вот этом месте, это горница Марка. 근데 이 집이 굉장히 큰 집인 И 거예요. получается, что этот дом был очень большим. Да? 사도행전 1장 13절 한번 Деяния 보세요. 1.13 посмотрим. 1 глава, 13 стих, страница 130. «И, придя, зашли в горницу, где и пребывали Петр и Яков, Иоанн и Андрей, Филипп и Фома, Варфоломей и Матфей, Иаков Алфеев и Симон Зелот и Иуда, брат Иакова». 여기 다락에 갔다 그랬죠. Зашли 다락으로 в 올라갔다. горницу, написано, зашли в 그런데 이 горницу. 다락에 얼마만큼 많은 사람이 모였을까? Ну, сколько людей там могло собраться в этой горнице? 15절 В 보시면은 15 стихе. 모인 사람의 숫자가 120명 가량 된다 그랬잖아요. Написано 16 у нас написано, что собрание же человек было около 120. 이거는 Это? 매우 부자가 소유할 수 있는 거예요. Этим помещением мог владеть очень богатый человек только. 마가의 다락방이라고 보통 말을 하는데 Мы обычно говорим, что это горница Марка. 주님이 최후의 만찬을 했던 곳입니다. Это место, где Господь провел последнюю вечерю. 그리고 제자들이 성령이 강림하시기를 기다렸던 곳입니다. Это место, где ученики ждали сошествия Духа Святого. 충분히 120명이 들어갈 만한 공간이었던 Это было 거예요. такое пространство, куда вполне могли уместиться, где 120 человек. 그러니까 마가는 하나님을 섬기는 훌륭한 두 부모 밑에서 자랐고 Получается, Марк рос у родителей, которые были замечательными, они служили 그리고 Богу. 매우 부유한 환경 속에서 살았던 게 틀림이 없어요. Это точно, что он жил в богатой семье. 그러니까 также. 다른 그 제자들하고 조금 Немножко 다르죠. отличается, да, от других учеников, от их 그렇지만은 статуса. 이 부를 주님을 위해서 쓴 거예요. 이 가족은. Но тем не менее, эта семья использовала свое пространство для Господа. 그래서 어려서부터 하나님에 대해서 알고 있었을 Поскольку 거예요. родители были такими, естественно, Марк с детства знал о Боге. 그런데 이 마가가 Но вот этот Марк, 예수 그리스도를 따르는데 실패한 것이 기록이 되어 있는 거예요. написано также о том, что он потерпел неудачи в следовании за Иисусом. 이것이 마가가 실패한 첫 번째입니다. 성경에 기록된. Это первая запись о том, как Марк терпит неудачу. 근데 이 마가가 또 두 번째 실패하죠. Но была в его жизни также вторая неудача была. 복음을 위해서 동행하고 동역하는데 또 실패해버려요. Он совершает неудачу в плане вот следования за Павлом, да, чтобы быть его работником. 그래서 바울과 바나바 사이에 사라ботником. 심각한 다툼이 생겼고 И мы знаем, что из-за него между Павлом и Варнавой сильный раздор был. 결국 바울과 바나바가 서로 헤어져서 따로 복음 전하게 Да, 된 и в итоге 거거든요. вот они разошлись, Павел и Варнава, да, и каждый по отдельности проповедовал. 이 원인을 제공한 사람이 마가 И как 요한입니다. раз источником вот этой причины был как раз Марк. 사도행전 13장 Деяние 13 глава, 13장 13절입니다. 13 стих, страница 146. 13. Отплыв из Пафа, Павел и бывшие при нем прибыли в Пергию, в Памфилии, но Иоанн, отделившись от них, возвратился в Иерусалим. 요한은 저희에게서 떠나서 예루살렘으로 돌아가 버렸다 그 말이에요. Но Иоанн, отделившись от них, возвратился в Иерусалим, написано. 함께 선교를 위해서 동역자로 나섰는데 Вместе вроде бы отправились, да, как соработники, сотрудники. 왜 마가는 도중에 돌아가 버렸을까? Отчего же Марк посередине вернулся? 고생하는 것이 쉽지 않았을 거예요. Наверняка ему тяжело давались трудности. 부유한 집에서 귀하게 자란 거예요. Вообще, смотрите, он рос как драгоценный ребенок в богатой семье. 그런데 선교는요, 바울과 함께 가는 그 길은 вот- 고생투성이에요. Миссионерское путешествие вместе с Павлом, оно было полно всяких трудностей. 굶기도 하고 Там был и голод, 잘 곳이 없기도 негде 하고 спать 많은 нормально. 사람의 반대를 Да, 받기도 сколько людей 하고 생명의 противились 위협도 им, 받고 сколько опасностей было и в 그리고 жизни. 당대의 여행이라는 것이 오늘날처럼 쉬운 게 Да, 아니잖아요. это время 목숨을 вообще 거는 거예요. 먼 길 가는 путешествие, 것은. оно отличалось от нашего времени, да, там буквально надо жизнь отдать, когда отправляешься в дальнее место. 육지의 위험, 바다의 위험, 강도의 위험. Опасности на суше, на воде, от разбойников. 그러니까 поэтому- 처음에는 기쁜 마음으로 따라 나섰는데 점점 이게 어려워지니까 마가가 떠나가 버린 거예요. 무리에서 이탈한 Вначале 거예요. он с радостью-то согласился, отправился с ними, а потом все время трудности, а потом он все сбежал. 그런데 두 번째 바울이 전도 여행을 갈 때에 Но когда Павел совершал второе миссионерское путешествие, 이제 이 마가 문제가 딱
걸림이 된 겁니다. Так, теперь уже опять столкнулись с этим проблемой с Марком. 바나바는 마가 데리고 가자. Марк настаивал на том, что нужно взять, Варнава настаивал, что нужно взять Марка. 사도 바울은 안 된다. А Павел противился, говорит, нет. 복음을 전하다가 떠나간 그 사람을 지금 데리고 간다는 것이 웬 말이냐? О чем ты говоришь, что брать человека сейчас, который когда-то отстал от нас, 그러니까 отошел от нас? 그냥 싸움이 아니라 크게 싸운 거예요. 크게. Это был не просто какой-то раздор, да, они сильно тогда поругались. 거의 멱살 잡기 직전까지 싸웠던 것 Наверное, 같아요. мне кажется, они ругались так, что буквально брали себе за шкирку друг друга. 우리가 주 안에서도 의견이 다르면 그럴 수 있어요. Да, такое бывает, да, когда мы в Господе находимся, но когда мнение различается, может быть, даже за шкирки приходится 멱살 잡으면 안 되지만 Но, конечно, я не приветствую, чтобы брали за 바울과 шкирки. 바나바가 아마 Но 멱살 잡기 직전까지 간 것 같아요. Павел и Варнава буквально созрели до этого, чтобы... 사도행전 15장 찾아봅시다. Деяние 15 глава. 15장 36절에서 41절입니다. С 36 стиха читаем и до конца. Страница 150, Деяние 15 глава с 36. По некоторому времени Павел сказал Варнаве: «Пойдем опять посетим братьев наших по всем городам, в которых мы проповедовали Слово Господне, как они живут». Варнава хотел взять с собой Иоанна, называемого Марком, но Павел полагал не брать отставшего от них Памфилии и не шедшего с ними на дело, на которое они были посланы. Отсюда произошло огорчение, так что они разлучились друг с другом, и Варнава, взяв Павла, отплыл в Кипр, а Павел, избрав себе силу, отправился быть поручен братьям благодати Божией и проходил Сирии и Киликию, утверждая церкви. 바나바와 바울의 갈등과 다툼의 중심에 바로 이 마가 요한이 Вот 있었죠. как раз в центре вот этого раздора между Павлом и Варнавой был этот Марк. 마가는 바나바의 조카예요, 조카. Марк был племянником Варнавы. 실질적으로 Реально, 육신적인 по 관계가 있는 плоти 거예요. они имели физическую, то есть это было родство. 그러니까 바나바가 родственниками. 이 시점에 얼마간 인정을 좀 따라간 것 같이 И мне кажется, 느껴져요. в это время, как раз в этот момент, этот Варнава встал на сторону Марка, там сыграли человеческие чувства родственные, 그런데 да? 바울은 Но Павел, 마가가 선교를 떠나기 아직 준비되지 않은 사람이라는 걸 он 알아차린 거예요. он понял, что Марк еще не готов, просто готов к этому миссионерскому служению, 그러니까 путешествию. 마가를 미워한 게 И 아니고 поэтому мы не должны здесь усмотреть ненависть 지금은 Павла. 아니다고 생각하. Он 지금은 просто 아니다. считает, что еще не пришло время для Марка. Так? 그래서 이제 서로 의견 차이가 생겨서 Вот из-за этого возникло различие мнений. 결국 서로 다른 길을 갑니다. В итоге они разлучились, каждый пошел по своей дороге. 어떤 사람은 지나친 얘기를 해요. А кто-то тут чересчур говорит уже. 자, 여기서부터 바나바 얘기는 안 나오거든요. Потому что отсюда мы уже не читаем, не находим место Писания о 그러니까 Варнаве. 바나바는 더 이상 주님께 쓰이지 않았을 것이다. И говорят так, что Варнаву больше, Господь Бог не использовал больше Варнаву для 지나친 служения. 억측입니다. Но это чересчур, но их 왜냐하면 мнение. 고린도전서 9장에 바나바가 또 있어요. Потому что 1 Коринфянам 9 главе там опять упоминается 헤어졌지만 Варнава. 뭐 했겠어요? Они разлучились, но чем бы он мог заниматься дальше? 자기 고향 구브로로 가가지고 복음 전한 거예요. Он вернулся на свою родину Кипр, и там он 근데 проповедовал 왜 그러면 дальше. 더 이상 바나바를 기록을 안 했느냐? Ну а почему же дальше больше нет описания о Варнаве? 누가가 사도행전을 기록할 때에 Вот когда Лука писал книгу Деяний, 앞쪽은 베드로 중심으로 기록을 했고 вот впереди ему пишет, там в центре идет Деяние апостола Петра, 뒤쪽은 바울 중심으로 기록을 а во 한 второй 거예요. половине он больше описывает о деяниях 그래서 Павла. 바울의 선교의 여정을 쭉 따라서 기록을 했기 때문에 바나바의 기록이 없을 И 뿐이지. поскольку он больше концентрировался, да, на путешествии миссионерского Павла, там просто не нашлось места для Варнавы. 바나바가 바울하고 헤어져가지고 다시는 복음 안 전했겠습니까? Неужели 그건 бы 지나친 Варнава, 생각이다 да, 그 말이에요. разлучившись с Павлом, больше никогда бы не проповедовал? Я думаю, люди просто чересчур их фантазии. 전에 오는 이야기에 따르면은 Если следовать тому рассказу, то, ну, как бы не легендам, а о житие их, 바나바가 계속 복음 전하다가 결국은 순교했다고 그렇게 알려져 있습니다. известно, что Варнава до конца своей жизни он проповедовал и умер как мученик за 자, веру. 바울이 이렇게 심하게 반대를 했어요. Вот Павел сильно противился 때가 здесь, 아니었던 거예요. потому что не было времени для Марка еще. 그런데 나중에 성경을 살펴보면 А когда мы далее читаем Библию, 결국은 실패에서 성공으로 в итоге мы видим, что от неудачи он пришел к успеху. 그리고 마가복음을 쓰는 것까지 И даже то, что он 이렇게 написал 성공하는 거예요. Евангелие от Марка, это разве не успех? 그리고 바울 자신도 И сам Павел, 마가가 오면은 영접하라고 분명하게 말하고 он явно 있습니다. говорит, да, чтобы когда придет Марк, чтобы взяли, приняли его, приветствовали Марка. 골로새서 4장 Колоссянам 4 глава. 10절에서 11절입니다. Колоссянам
4 глава, 10절에서 11절. 10-11 стихи. Страница 246. 4 глава от послания к Колоссянам, 10-11 стихи. «Приветствует вас Аристарх, заключенный вместе со мною, и Марк, племянник Варнавы, о котором вы получили приказание. Если придет к вам, примите его. И также Иисус, называемый Иустом, оба из обрезан, они единственные сотрудники для Царствия Божия, бывшие мне отрадою». 자, 여기 보면은 바나바의 생질 마가 그랬어요. Вот здесь написано «Марк, племянник Варнавы». 그래서 이런 관계 때문에 인정으로 기울어진 겁니다. 바나바가. Вот, наверное, вот такие вот, из-за этих вот родственных связей, да, скорее всего, у Варнавы сыграли человеческое чувство 그런데 когда-то. 특별히 마가를 얘기를 하면서 그가 이르거든 영접하라 바울은 이렇게 말하고 Но 있어요. Павел говорит, тем не менее, особо говоря о Марке, что когда, если он придет к вам, примите его. 그러면서 이 마가를 어떻게 И 취급합니까? как он уже относится он к Марку, какую оценку дает он? 하나님 11절에 하나님 11. 나라를 위하여 함께 역사하는 자들이다. 나의 동역자다 그 Они 말이에요. единственные сотрудники для Царствия Божия, бывшие мне отрадуют, то есть соработники Павла. 그러니까 마가는 Поэтому Марк, 예수님을 쫓는데 실패했고 вначале он потерпел как бы неудачи, когда следовал за Христом. 바울과 복음을 전하는 그 동역의 일에 실패했지만은 Да, тоже были какие-то первые начальные неудачи в плане того, чтобы следовать за Павлом в миссионерском служении. 한때는 멀리 갔지만은 Однажды он когда-то сильно отдалился, да? 주님께 계속해서 쓰임을 받은 사람이다 이 말입니다. Но Бог говорит, Павел говорит, тем не менее, это человек, которого Господь без конца использовал. 그 다음에 디모데후서 4장 11절 보시면은 Если посмотреть 2 Тимофею, 4 глава, 4장 11 11절에 보면은 11 стих, страница 259, 2 Тимофею 4:11. «Марка возьми и приведи с собою, ибо он мне нужен для служения». 자, 마가를 데리고 오라. Возьми, говорит 바울이 한 Марка. 말이에요, 바울이. Это Павел говорит так. 이게 이제 바울이 디모데후서는 바울이 말년에 기록한 성경이거든요. 2 Тимофея Павел писал уже в конце своей жизни, да? 그래서 마가를 데리고 오라. 저가 나의 일에 유익하니라. 복음 전하는데 유익한 사람이다. 필요한 사람이다 그 말이에요. Тут он говорит о том, что как раз Марк ему нужен для проповедования, для благовествования, ибо он и мне нужен для служения. 얼마나 영광스러운 말입니까? Насколько славные слова для Марка. Славные слова это. 나의 일이 주님의 일이잖아요. Что он мне нужен, это на самом деле он же имел в виду для служения Богу. 주님의 일에 매우 그 사람은 유익한 꼭 필요한 사람이다 Что 그 мне 말이거든요. очень нужен, очень полезный Марк для служения 이 마가를 Господу. 데리고 오라. И вот приведи этого 자, Марка. 여기서 Вот здесь мы. 바울이 무슨 사적인 감정이 있어서 마가를 데리고 가는 걸 반대했던 것이 아니라는 걸 우리가 분명하게 알 И 수 мы еще 있잖아요. раз можем узнать, да, что когда он в тот раз не брал Марка, да, что у него не было чисто такой личной неприязни, да. 자, 인정이 들어가면 안 돼요. 주님 Нельзя 일에는. привлекать, да, человеческие чувства в деле Божьем. 개인적으로 아무리 가까워도 Вот как бы вы близки не были, да, лично друг с другом, 육신의 가족일지라도 но даже вот относятся к родственникам. 주님의 일에 있어서는 Но что касается Божьего 이런 дела, 인정에 기울어지면 안 되는 겁니다. нельзя вот преклоняться к человеческим чувствам. 그래서 바울이 이 문제에 있어서 철저했던 Мы видим, 거예요. насколько вот тщательно работал в этом плане Павел. 그렇지만은 Но, тем не менее, 마가를 긍휼히 여긴 거고. то есть он проявил милость к Марку в итоге, да. 그래서 빌레몬서 1장 4절에 보면은요. И когда мы читаем послание Филимону, 우리 1 가까우니까 глава, 한번 찾아봅시다. это рядом где-то, давайте найдем. 빌레몬서 1장 4절에 보면은 Филимону, 1 глава, 4 стих, страница 262, перед евреями. 죄송합니다. 24절입니다. 24절. 24 стих. 24절이요. 24절이요. 예. 23 아니고요? 거기 마가데서 나온대. У нас 23. 그런가요? 나의 동역자 마가. Да, да. Не. 23 стих прочитаем Филимону. «Приветствую тебя, Епафрас, узник вместе со мной ради Христа Иисуса, Марк, Аристарх, Димас, Лука, сотрудники мои». 여기 나의 동역자 그랬단 말이에요. Сотрудники мои, Павел. Да, Филимон? Павел говорит. 처음에는 Вначале, 힘들어서 떠나갔지만은 да, Марку было тяжело, он отстал, 어떤 과정 속에서 но в каком-то процессе 마가의 신앙이 자란 거예요. 성숙한 거예요. вера Марка, да, она росла, она 그래서 достигла 이제는 바울이 зрелости. 마가에 대해서 이제는 담대히 말할 수 И 있는 теперь 거예요. поэтому Павел уже насчет Марка может смело 그는 говорить, 나의 что 동역자다. он относится к сотруднику 나처럼 моему, 복음 전하는 자다. тот, который так же, как я, проповедует.
자, 심지어 베드로 사도는요. Более того, апостол Петр, 베드로전서 5장 13절에 открываем 1 보면 Петра 5:13. Первое послание Петра, 5장 13절입니다. 5 глава, 13 стих, страница 177. 1 глава, 5 глава, 1 Петра, 5 глава, 13 стих. «Приветствует вас, избранная, подобно вам, церковь в Вавилоне и Марк, сын мой». 자, 베드로가 마가에 대해서 내 아들 마가, Павел говорит о Марке, что это сын мой. 마치 바울이 디모데를 내 아들이라고 얘기한 Вот 것처럼. так же, как Павел говорил о Тимофее, да, что это сын мой. 근데 по 지금 вере. 베드로가 내 아들이라 А 그랬어요. тут Петр говорит о Марке, что это сын мой. 그러니까 우리가 짐작할 수 있는데 Тут мы можем догадаться. 바울을 떠난 다음에 После того, как он оставил Павла Марк, 돌이켰을 거예요. он, скорее всего, 돌이켰어요. раскаялся. 그리고 И 베드로 어떤 이유로 베드로를 만났고 베드로에게서 배운 거예요. по какой-то причине он встретился с Петром и учился у Петра. 그래서 마가가 복음서를 기록을 할 때도 И даже когда Марк писал свои Евангелия, 사도 베드로의 도움을 받았다고 땀. 이렇게 알려져 있습니다. известно, что там явно была помощь от Петра. 자, 그런데 Петр 실패했지만 То смотрите, вот были неудачи, 그걸로 да? 끝난 것이 Но 아니에요. этим не завершилось. 하나님의 은혜는 돌이키는 사람에게 항상 임하는 Потому что 거예요. Божья благодать всегда пребывает на тех людях, которые раскаиваются. 구원 받을 때도 И когда получаем 우리가 спасение, 신앙생활에서 뒤로 물러가고 실패했을 либо 때도 когда в христианской жизни мы где-то отстали, были 하나님은 поражения, 회개하고 돌이키는 자를 결코 이기지 못하십니다. никогда не сможет преодолеть тех людей, которые раскаиваются и опять обращаются к Богу. 이기지 못한다 그 말은 Не 다시 преодолевает. 기회를 주신다, Это 은혜를 говорит 주신다 о 그 том, 말이에요. что Он опять дает им шанс благодать 자, восстановиться. 그래서 하나님의 은혜가 우리에게는 무한한 거예요. Поэтому 무한한 еще раз 은혜. говорим, что просто неисчислима Божья благодать по 우리가 отношению к 하나님의 нам. 무한한 은혜 속에서 살아가고 있다는 사실을 좀 알기 원합니다. Я так хочу, чтобы вы всегда знали и помнили о том, что мы живем среди этой безграничной Божьей благодати. 나 같은 죄인을 구원해 주신 것도 은혜고 Благодать, что меня, такого грешника, Бог спас. 주님의 몸된 교회 가운데 살게 하신 것도 은혜고 То, что дал мне жить в этой церкви Христовой, да? 주님의 일에 참여케 하신 것도 은혜고 И благодать также, что я могу участвовать в Божьем деле. 죽는 날까지 은혜가 내 뒤를 따라오고 있다. И до дня смерти на этой земле благодать Божья следует за мной. 우리에게는 하나님이 우리와 함께 한다 그 말이 무슨 말이에요? Вот что означает, когда мы говорим, что Бог с нами? 하나님의 은혜가 일평생 우리와 함께 한다는 얘기예요. Это говорит о том, что всю жизнь нас сопровождает Божья благодать. Так? 이보다 더 큰 위로가 은혜가 어디가 Где 있겠어요? еще найдешь больше утешения, ободрения и благодати? 낭망하지 마시고 Не будем отчаиваться, падать духом. 지나치게 염려하지 마세요. И чересчур не будем переживать, 내가 하나님의 заботиться. 자녀인 것이 틀림없으면 Если я точно знаю, что я дитё Божие, 하나님의 은혜가 내 뒤를 тогда 항상 따라다닌다는 거. помните о том, что Божья благодать всегда следует за мной. 우리가 다 그의 충만한 데서 받으니 은혜 위에 은혜로라. И от полноты Его благодать на благодать. 자, 시편 140 Давайте откроем 사편 Псалом 한번 찾아볼게요. 146. 17절쯤 될 것 같은데요. Еще раз, пастор, какой номер? 144편 144-й Псалом, 17절. стих 17, скорее всего. Да, 17 стих, страница 637. 읽어볼까요, 같이? Читаем вместе. «Праведен Господь во всех путях своих и благ во всех делах своих». 모든 행위에 의로우실 뿐만 아니라 Он не только праведен во всех путях, 모든 행사에 은혜로우시다 그 но и 말이에요. во всех делах своих Он благ, Он милостив. 우리가 어떤 어려운 상황에 처했을 때 현재의 이 상황을 이해하지 못할지라도 Бывают такие моменты, когда мы не понимаем, да, что случилось, когда мы сталкиваемся с какими-то ситуациями тяжелыми. 이 일에서도 하나님은 은혜로우시다 그 말이에요. Но помним о том, что и в этом деле Господь будет праведен. 여기 모든이라고 했어요. Во 모든. всех путях написано, да, во всех 이해되는 делах. 일도 이해되지 않는 Когда- 모든 То 일에도 есть во всех делах, когда понимаем и не понимаем, что случилось. 그래서 우리는 반드시 이것을 마음에 새기고 기억해야 Поэтому 됩니다. нужно точно вот этот стих держать в своем сердце и помнить, 하나님의 은혜는 항상 우리를 앞서서 걸어가고 что Божья благодать, она всегда идет впереди нас. 그리고 하나님의 은혜는 언제나 우리 뒤를
쫓아오는 거예요. То есть праведность его и благодать Божия также она всегда следует за нами. 그래서 그리스도인들이 죄를 짓고 실패하는 거 문제지만 Это проблема, конечно, когда христиане грешат, терпят поражение в вере. 세상을 따라 사는 거 И 문제지만 проблема, когда следуют по этому, живут живут с этим миром. 더 큰 문제가 있어. 더 큰 Но 문제. есть больше проблема, 돌이키지 않는 거. когда не раскаиваются, не понимают. 죄를 짓는 거 문제인데 돌이키지 않는 거는 더 큰 문제다 그 말이에요. Проблема, когда согрешают, но когда не раскаиваются, еще больше 왜? проблема. 하나님의 은혜를 받을 수가 없기 때문에 그런 거예요. Почему? Потому что он не сможет получить Божью благодать. 그래서 하나님의 은혜는 끊임없이 죄에서 실패해서 우리를 돌이키도록 역사를 А 하십니다. Божья благодать, они бесконечно действуют так, чтобы мы обратились, отвернулись от греха, раскаялись. Вот, до этого доводит. 구약 성경의 여러 왕들 중에서 Вот среди всех царей, да, вот из Ветхого Завета, 그 악한 왕들 вот есть нечестивые вот такие цари, злые. 대표적인 사람이 누구겠어요? И ярким примером кто является? 아합이에요. 아합. Ахав. Вот Ахав был нечестивым царем, да? 하나님의 토지 제도를 무너뜨리고 하나님이 세운 토지 То есть, 제도를 который вот 무너뜨리고 эту систему, да, земельной реформ, извините, земельную систему Божию, да, он 그 разрушил. 나봇의 포도원을 빼앗아 버렸잖아요. И когда он вот на Вуфее вот это виноградное поле забрал. 자, 하나님이 토지 제도를 딱 정해놨어요. Если Бог вот эту систему, да, наделов 각 земли, да, Бог 지파별로 준 определил, 기업은 вот этот удел, который предназначался для каждого колена, 어려울 때 팔 수는 있어도 ты можешь в трудное время продать там, 다시 되물릴 수가 но ты 있거든요. можешь опять вернуть это себе. 그리고 Есть такая 반드시 돌려줘야 되는 система. 거예요. И действительно, ему должны вернуть этот 근데 удел. 나봇 포도원이 좋으니까 Но ему понравился, привлекло вот 이세벨의 это. 충동을 받아서 자기 걸로 영원히 자기 걸로 Вот это виноградное 취해버리잖아. поле на Уфе, и вот тут еще подстрекала жена его Изавель. 그러니까 하나님이 И он 세운 토지 제도 그 решил 질서 прибрать 무너뜨려버린 사람. себе человек, который посмел нарушить систему земли, земельного надела 그 Божьего. 다음에 아내의 충동을 받아서 이스라엘을 우상숭배에 빠뜨린 사람. Вот из-за того, что еще Изавель его так подстрекала, вообще весь Израиль, он ввел в идолопоклонство. 하는 일마다 악한 거예요. 하는 То 일마다. есть все его дела были злые, нечестивы в глазах Божьих. 자, 하나님이 И вот Бог. 이런 아합도 용서하신다는 거 아십니까? Знаете ли вы, что даже вот такого Ахава он простил, 돌이킬 때에. когда он раскаялся? 거기 한번 찾아볼까요? Давайте найдем. 열왕기상 3 царств, 21장 21 глава. 21장 27절에서 29절입니다. С 27 по 29 стихи. Страница 391. 3 царств, 21 глава, с 27 по 29 стихи. Читаем. «Выслушав все слова сии, Ахав разодрал одежды свои и возложил на тело свое вретище, и постился, и спал во вретище, и ходил печально. И было слово Господне к Илии Фисвитянину, и сказал Господь: видишь, как смирился предо мною Ахав, за то, что он смирился предо мною, я не наведу бед его дни, во дни сына его наведу беды на дом его». 25절에 보면은 25 стихе. 옛날부터 아합처럼 스스로 팔려서 하나님 보시기에 악을 행한 자가 없다. Что не было еще такого, как Ахав, который предался бы тому, чтобы делать неугодное пред очами. 얼마나 악하면은 이렇게 기록해 Да? Если 놨겠어요. он настолько был нечестивый, что вот такая запись осталась. о нем. 그런데 아합이 이렇게 된데 크게 역할을 한 사람이 К 이세벨입니다. этому всему всегда подучала его жена Изавель, большую роль сыграла в этом. 그러니까 아내에게 충동받은 То 거예요. есть жена его подстрекала без конца. 우리가 신앙생활 할 И 때에 когда мы живем духовной жизнью, 자칫 잘못하면 가족에게 충동을 받아서 잘못을 если что 잘못할 не 수가 так, 있어요. бывает так, что мы тоже можем совершить согрешение, да, из-за того, что семья 그러니까 оказала негативную роль. 인생에서 누구를 만나느냐 하는 문제는 매우 중요한 Поэтому очень 거예요. важный вопрос, с кем мы встречаемся в этой жизни. 세상에서도 그렇고 Это и в миру такой принцип 교회 안에서 работает, 더욱 그래요. а тем более в церкви. 누구와 결혼하느냐 То есть с кем ты вступаешь в брак? 이건 인생 전체에 영향을 미쳐버리는 Это же 거니까 оказывает влияние на всю твою дальнейшую жизнь. 주의하고 주의해야 되는 Поэтому 거예요. насколько мы должны быть внимательны и 교회 안에서 внимательны. 누구하고 가까이 교제해야 되느냐 Либо в церкви, с кем ты должен близко общаться, 주의하고 находиться. 주의해야 되는 Опять должны быть внимательны и 내 внимательны. 마음을 격동시키거나 충동시키는
Если, 이런 일이 있는 사람들과는 가까이 안 하는 게 좋아요. И лучше, конечно, не сближаться с теми людьми, которые без конца подстрекают тебя на что-то нехорошее. 우리가 서로 사랑해야 되는 거 맞지만 Это верно, что мы должны любить друг друга. 주님 뜻대로 살기 위해서는 Но чтобы жить именно по воле Божией, 누구를 가까이 할 것이냐가 아주 중요한 문제가 очень 되는 важный 거예요. вопрос для нас. Вот с кем я буду сближаться, иметь тесные отношения. 이세벨에게 충동돼가지고 아합이 더 악해진 거거든요. Вот к чему подущала его жена Изавель, поэтому он был еще хуже. И вот этот Ахав был 근데 нечестивый. 앞으로 어떠한 죽음을 당할 것이라고 예언을 했어요. Но было как бы пророчество о том, какой смертью он умрет, да? 그러니까 И 아합이 이 она. 모든 말씀을 딱 들은 다음에 И когда Ахав все это выслушал, 옷을 찢고 он разобрал 붉은 배로 몸을 одежды, 동이고 возложил 금식하고 на тело свое вретище, постился. 얼마나 코가 빠졌으면 천천히 걸었겠어요. 아주 풀 И 죽어가지고 насколько его нос упал, да, что он прям упал 나쁜 짓 духом. 마음대로 하다가 너 죽는다 그러니까 얼마나 놀래가지고 코 빠져가지고 걸어가냐 그 말이에요. Столько нечестивых дел совершал, когда было пророчество, что он умрет, он все пал духом, уже ходил, еще не смел поднять головы. 하나님이 이 아합 보면서 무슨 И 생각했을까요? как вы думаете, что подумал 너 Бог, глядя на 죽어도 Ахава? 싸 당연해 이렇게 했을까요? Он, наверное, сказал, ты достоин смерти за все свои дела. 아합이 코가 빠져가지고요. Когда Ахав 천천히 걸어가니까 얼마나 불쌍하게 보이는지 не 모르는 거예요. смел 하나님은. поднять головы и медленно ходил. Наверное, Богу было так жалко видеть, и он такой жалкий вид имел перед 자기 Богом. 마음대로 행하다가 Человек, который поступал так, как 힘 хотел, 빠져가지고. а когда все силы нет, 너무너무 불쌍해 보인 거잖아요. Богу, наверное, показался он очень жалкий. 그래서 아합에게 징계를 안 И 하잖아요. поэтому не Ахава он наказывает. 네 시대에는 재앙을 내가 내리지 않겠다. Он говорит, что я не наведу бед в твои дни. 연기. То есть он отложил, да, это наказание. 이거 은혜 아닙니까? Разве это не благодать? 이렇게 악한 사람에게도 하나님의 은혜가 임하는 То есть 거예요. вот такому нечестивому человеку Бог дает свою благодать Божию. 이스라엘의 선한 왕 히스기야가 있는데 Вот был такой благочестивый царь Израиля, это Езекия. 아버지가 그렇게 의로운 사람인데 Вот отец его был таким праведным 아들 человеком. 므낫세는요. Да, вот это Езекия. А вот его сын Манасий, 나쁜 사람이거든요. он был плохим 하나님 уже. 앞에서 아주 악한 Он 사람이에요. совершал зло и 유다 백성을 неугодное. 우상 숭배에 빠지게 하고 온갖 나쁜 짓 다 한 거예요. 또 Иудейский народ, он ввел в это идолопоклонство. Каким только плохим делам не занимался. 이게 인생의 아이러니잖아요. Вот это какая-то жизненная ирония судьбы. Да? 아버지가 알코올 중독자인데 Если, допустим, отец, да, алкоголик такой злостный, 아들이 а сын, 하나는 술을 입에도 안 대요. один вообще даже ни капли не берет в рот, 근데 하나는요 완전히 알코올 а 중독이에요. другой полностью такой хронический алкоголик. 똑같은 상황 속에서도 달라지는 거예요. Жили в 사람은. одной и той же ситуации, бывают разные люди. потом. 아버지 히스기야의 선한 것을 본받았으면 얼마나 좋아요. Как было бы хорошо, если бы он уподобился, брал пример своего отца 그 많은 Езекии. 하나님의 일을 보면서도 Вот видя столько много Божьих дел, да, 감동받지 않은 거예요. это его не тронуло, видимо, 그래서 자기 совсем. 생각대로 사는 거예요. И 악한 짓 한 поэтому 거예요. жил как хотел, совершал неугодное в глазах Божьих. 근데 Но 이 므낫세가 돌이키니까 когда этот Манасий опять раскаялся, 하나님이 너무너무 불쌍히 여겨서 Богу так стало жалко 또 은혜를 его. 베푸시는 Он 거예요. опять ему дает благодать свою. 역대하 33장 Давайте откроем второй Паралипоменон, 33장 33 глава, 10절에서 13절입니다. с 10 по 13 стихи, страница 495. Вторая Паралипоменон, 33 глава, с 10 по 13. С 495. Читаем. «И говорил Господь Манасии к народу его, но они не слушали. И привел Господь на них военачальников, царя сирийского, и заковали они Манасию в кандалы, и оковали его цепями, и отвели его в Вавилон. И в тесноте своей он стал умолять лицо Господа Бога своего, и глубоко смирился пред Богом отцов своих, и помолился ему, и Бог преклонился к нему, и услышал моление его, и возвратил его в Иерусалим на царство его, и узнал Манасия, что Господь есть Бог». 악하게만 살다가 Жил, совершая только злодеяния, 하나님께 징계를 받았어요. и Бог его наказывает. 바벨론으로 포로로 잡혀가는 Его 겁니다. взяли в Вавилон, 왕 плен. 쇠사슬에 묶여가지고 바벨론으로 Самого 끌려간 거예요. царя заковали в кандалы, оковали цепями, отвели в Вавилон. 바벨론에서 왕 대접해줬겠어요? Ну, неужели бы к нему относились как к царю в 거기서 Вавилоне? 여러 가지 어려움을 겪는 Он 거예요. находился в тесноте, столько трудностей там было. 자, 너무 힘드니까 И когда так тяжко было ему, 힘들면 사람이 어떻게 해요? когда человек в тесноте, что он 이제 делает? 땅만 바라보고 살다가
Если человек, взирая только на землю, жил, 비로소 고개를 들어서 하늘을 наконец-то он 보면서 поднимает голову, взирает на небеса, 하나님 하고 부르는 거예요. называет, 하나님하고. говорит, Господь, Бог. 하나님 여호와께 그래서 기도했다고 돼 있죠. 간절히 И 구했다고 돼 написано, что 있잖아요. Бог говорит, что он искренне молился, да? 그 Он умолял. 탕자 이야기 속에서도 누가복음 И также вот в Евангелии от Луки мы находим рассказ, притчу о блудном сыне, 배고프고 굶주리니까 이제 Когда 돈 다 он- 쓰고 나서 когда расточил все свое состояние, оказался голодным, когда при 그러니까 смерти, да? 이제 어떻게 할 방법 Все, 없어요. уже другого способа 그러니까 нет, как 다시 하늘 выжить. 보면서 И он теперь взирает на небо, 내가 하늘과 아버지께 죄를 что он говорит, я 얻었다. согрешил против неба и против отца моего. 돌이키는 거예요. То есть это 돌이키는 было 거. раскаивание 이 его, да? 악한 왕 문하세가 И 돌이키니까 когда этот нечестивый царь Манасий раскаялся, 하나님이 그 기도를 받으셨다 смирился, 그랬잖아요. и Бог принял его молитву, 이게 да? 하나님 은혜의 특징입니다. В этом особенность Божьей благодати. 다윗이 간음하고 살인했지만 Давид совершил деяние и убийство 철저하게 человека. 돌이키고 징계까지 받았잖아요. Но он сильно раскаялся, да, и был наказан Богом. 하나님이 다윗을 받으시고 귀하게 Но 쓰셨잖아요. Бог же принял Давида, да, он потом драгоценным образом 사도행전 использовал. 13장에 Деяние 13 главе. 내가 이새의 아들 다윗을 만나니 내 마음에 합한 자라. Я увидел сына Давида, сына Исеева, он пришелся по сердцу моему. 그리고 다윗을 통해서 내 뜻을 다 이루리라. И вся моя воля Божия будет исполнена, свершится через Давида. 그래서 다윗을 통해 다윗의 위를 통해서 예수 그리스도가 오시는 То есть 거잖아요. действительно через колено Давидова приходит к нам Иисус Христос. 이렇게 우리는 하나님의 은혜 속에 산다 그 말이에요. Вот так и мы живем в Божьей благодати. 그렇게 큰 죄를 지었는데도 Вот такой большой грех 이 совершил. 다윗이 내 마음에 합한 Да? 자라고 Но 얘기하잖아요. когда Бог говорит про Давида, что он пришелся по сердцу моему, 다윗의 마음이 하나님의 마음이고 하나님의 마음이 다윗의 마음이었다 그 то есть 말이란 имейте в виду, 말이죠. что было на сердце у Давида, так было сердце у Бога, да, сердцами они. 사도 одинаково. 베드로 우리가 얘기했지만 두말할 필요도 없어요. Ну то что и говорить также о Петре, да, апостоле Петре. 네가 이 모든 것보다 나를 사랑하느냐? Любишь ли ты меня больше всех? 너는 돌이킨 후에 Что ты после 내 형제를 굳게 раскаивания 하라. теперь укрепи, утверди братьев своих. 돌이킨 후에입니다. 돌이킨 후에. После раскаивания 그래서 только. 돌이키는 사람에게는 항상 하나님의 은혜가 있다 그 И 말이에요. то раскаиваться, обратиться к Богу, всегда будет Божья благодать у него. 내가 지금 Вот я сейчас 주님과 멀어져 있을 수 있고 могу вот как-то быть отдалившись от Бога, да, 내가 находиться. 주님을 원망할 수도 있고 Я могу роптать на Бога сейчас. 또 Еще. 여러 가지 어려움 속에 있을 수도 Я 있어요. могу находиться в разной тесноте, в трудностях. 그럴지라도 Но, 은혜가 앞서고 은혜가 뒤따른다는 거 잊지 마세요. Но давайте не будем забывать, да, что благодать и впереди меня, и позади. Она 하나님을 следует. 향해서 올바른 마음을 Если будем 먹으면 иметь правильное 문제는 сердце по отношению к Богу, 문제가 풀리는 거는 시간 문제일 뿐이에요. то решение вопроса, проблемы, это только вопрос времени. 우리를 구원하실 때도 И когда Он спас 우리가 нас, 무슨 훌륭해서 구원한 것도 아니고 Он же спас не от того, что были мы 우리가 замечательными, 의로워서 구원한 것도 아니잖아요. и спас не от того, что мы были праведны 어떤 перед Ним. 처지에서 우리가 구원을 В 받았습니까? каком состоянии были, когда получили спасение? 우리가 아직 연약할 때에 Когда мы еще были 우리가 немощны, 죄인일 때에 когда мы были 우리를 грешники, 구원하셨잖아요. Он же спас нас. 그러면은 Тогда, 하나님 자녀에게는요. а детям тем более 내가 Божьим, 죄인일 때도 은혜를 베푸셨다면 Если 자녀에게 когда 왜 я был 은혜를 안 베푸시겠냐 그 말이에요. грешникам Он дал благодать, и не более теперь мы в статусе детей Божьих, тем паче, неужели Он не благословит 사람들은 нас? 기다리는 것을 못해요. Просто люди не умеют терпеть, ждать. Да? 마음을 바로 정하고 주님을 향해서 설 때에 Когда мы 주님의 은혜가 뒤따라오는데 будем иметь правильное сердце, будем стоять на стороне Бога, тогда Божья благодать будет 그 следовать за 주님의 нами. 은혜가 올 때까지 인내 잘 기다려야 Но 되는 просто 거예요. нужно хорошо терпеть и ожидать, пока не придет эта Божья 그리고 благодать. И 우리가 еще, 육신에 거하잖아요. 지금 ну, сейчас 구원받았어도. он, даже получив спасение, мы 그래서 находимся во плоти. 사람들은 누구나 육신의 연약함을 다 가지고 있는 거예요. И у каждого человека есть вот эта физическая немощь, да, поскольку мы живем во плоти. 근데 그 연약함이 핑계거리가 되면 안 돼요. Но не надо все время оправдываться своей немощью, 내가 слабой 이렇게 стороной. 연약해서 이렇게 했잖아요. Вот я же слаб по натуре, поэтому я это сделал. 그런 핑계 안 Нет, 됩니다. такие оправдания не 마가는 проходят. 혼입을 버리고 벗은 몸으로 도망간 걸 당연하게 생각한 게 아니잖아요. Вот Марк же не воспринимал это, что нормально, что он, когда покрывало снял, убежал ногой. Для него 이 это 일을 было 통해서 자기 ненормально. 신앙을 다른 모습으로 완전히
진보하도록 이끌어 간 Вот 거잖아요. этот случай как раз стал, наверное, шансом или возможностью, чтобы он изменился полностью, да, это был прогресс его 이 веры. 실패자가 마가복음이라고 하는 성경을 기록했잖아요. Вот этот неудачник когда-то, да, Марк, но тем не менее он написал Евангелие в итоге. 우리도 아, Марк. 육신의 Марк. 연약함 때문에 У нас тоже вот эта, наверное, физической немощи, как-то 살다가 плоти. 넘어질 수 Мы 있습니다. можем иногда спотыкаться, падать в этой жизни. 오해하지 마세요. Но давайте правильно понимать. 넘어지자 그 말 아닙니다. Я не призываю вас всегда, давайте 넘어질 падать. 수 있다 그 Я 말이에요. говорю, что можем упасть. 근데 Да? 사실 넘어진 다음이 훨씬 중요해요. Но очень важен другой этап, уже после того, как ты упал. 하나님의 은혜를 알 수 있는 기회가 주어진 Ты 거거든요. помни о том, что тебе дается шанс познать еще раз Божью благодать. 넘어진 다음에 돌이킬 때에 그것이 Когда мы упадем, 하나님의 은혜를 알 수 있는 거예요. раскаиваемся, вот тогда мы четко понимаем Божью 우리가 благодать. 오늘 말한 대로 다윗도 증인이고 베드로도 증인이에요. И как я сегодня говорил, и свидетелем является и Давид, и Петр. 그리고 마가 요한이 그런 증인입니다. 마가 요한도 그런 증인이에요. И также являются и Марк, и Иоанн тоже таким же свидетелем. 히브리서 11장에 В 11 главе к евреям, 신앙의 영웅들의 이름이 기록이 돼 있는데 когда описан там герои веры, 잘 이해 안 되는 사람도 있어요. вот есть и люди, которые не очень понятны нам. 예를 들면 삼손 같은 사람. Например, пример Самсона там 끊임없이 приводится, да? 여자 문제로 У него вечно были 문제를 проблемы 일으켰던 с 사람. женщинами там, да, 근데 проблемы. 왜 삼손이 히브리서 11장에 들어가 있냐 А 그 말이에요. почему же Самсон включен в эту 11 главу к евреям? 히브리서 11장은 Вообще, 11 глава к евреям, 인생의 끝이 좋은 사람들을 기록하고 있어요. она 끝이. описывает людей, у которых конец жизни был хорошим. 인생의 과정 중에서 Да. 어떤 실수, 연약함에 넘어진 적도 У них 있지만은 были какие-то трудности в жизни, да, в процессе жизни, неудачи были. 끝까지 주님 앞에 падали 서 они. 있기를 원했던 Но эти 사람들이거든요. люди до конца все равно стояли, хотели стоять перед Богом. 그래서 우리도 Поэтому и мы, 돌이키는 사람이 될 때에 когда мы станем, действительно, будем тоже людьми, которые когда-то раскаиваемся и 주님이 обращаемся к 기뻐하시고 Богу. 귀히 쓰는 사람이 되는 거예요. И тогда мы будем угодны Богу, и Господь Бог будет использовать нас драгоценным образом. 그래서 우리가 Поэтому- 남겨진 인생을 Поэтому остаток своей жизни 항상 мы должны всегда, 은혜 가운데서 살아가려면은 чтобы жить, если мы хотим всегда жить Божьей 먼저 благодатью, 자기 구원의 은혜를 깊이 묵상해 볼 필요가 прежде всего, 있어요. наверное, нам стоит глубоко размышлять над своей благодатью спасения. 그래서 구원의 은혜를 깊이 묵상하는 것이 아주 중요한 겁니다. Очень важный 신앙생활에서. процесс нашей христианской жизни, всегда глубоко размышлять о благодати спасения. 구원이 없는 사람은 묵상할 수 없겠죠? Ну, у кого нет еще спасения, вряд ли он будет размышлять. 사람들이 은혜 받기 좋아해요. Вот людям хочется получать благословение, 은혜 благодати, 받으려면 да? 기본적인 조건이 뭐예요? А чтобы 기본적인 получить 조건. благодать, необходимым условием что является? 구원의 은혜. Иметь благодать 그래서 이 спасения. 구원의 은혜를 묵상해야 되는 거예요. Размышлять потом над этой 그래서 благодатью 구원 안 받은 спасения. 사람은 구원 받는 쪽으로, А если не получил еще спасение, стараться получить 구원 спасение. 받은 사람은 А получивший спасение, 자기 구원의 은혜를 할 수만 있다면 по 날마다 묵상하는 возможности, 것이 он 좋아요. каждый день может размышлять над благодатью спасения 그 своего. 다음에 Далее. 우리에게 다가올 몸의 구원이 있잖아요. 몸의 구원. Далее нас ожидает вот это спасение тела нашего, да, искупление тела. 그 구원의 은혜를 사모할 필요가 И, 있습니다. наверное, стоит, ожидать, страстно желать это искупление тела нашего. 죄와 상관없이 주님이 두 번째 나타나실 Вот 텐데 независимо уже от греха, Господь ведь явится во второй раз уже. 그때는 내 연약한 몸조차 구원하실 거다 Но 그 тогда же 말이에요. мое слабое, вот это немощное тело тоже получит уже 그러면 우리는 спасение. 죄와 실패에서 완전히 낫습니다냐 И тогда мы 이별입니다. полностью распрощаемся со всякими неудачами за наши согрешения. 그래서 다가올 몸의 구속도 기대할 필요가 있어요. Поэтому стоит нам 사모해야 ожидать 됩니다. приближающееся искупление тела нашего. 그런 가운데 하루하루 삶을 И вот когда мы живем вот такой жизнью 구원의 은혜에 ежедневно, 합당하게 살아가도록 애써야 되는 мы 거예요. должны стараться, конечно, чтобы жить достойно жизни вот этого спасения. 그냥 Спасения. 막연하게 구원받았다. А так вот как бы абстрактно ты получил спасение. 나는 모스크바 교회에 참여한다. Я участвую в жизни Московской 이런 церкви. 정도 생각을 벗어나야 되는 Нужно 거예요. отойти вот от этих мыслей, вот таких примерно мыслей. 그리스도인으로서 구체적인 삶을 살아가야 된다 그 말입니다. То есть я призываю вас жить конкретно жизнью, да, как христиан. 그리스도인으로서 어떻게 Христиане. 구체적으로 살아갈 것인가 자신을 채찍질할 필요가 있어요. Иногда стоит себя бить кнутом, да, чтобы еще раз подумать, как я должен жить христианской жизнью конкретно 여러분 уже. 기도 목록 있으시지요? Вы, наверное, пишете список молитвенных прошений себе. 설마 없진 Ну, 않겠죠? может быть, у кого-то нет их.
기도하고 있을 거예요, Но, 그리스도인은. но тем не менее вы молитесь, да, христиане. 그런 기도 목록도 딱 가지고 있어요. Но нужно также иметь вот этот список молитв. 뭐 수첩에 적어서 가지고 있든 Либо записную книжке это 스마트폰에 написать. 메모를 해서 В 가지고 있든 смартфоне там написать, держать 무엇을 этот 기도할 список. 것인가 목록이 있어야 될 거 아니에요. Ну, о чем молиться? Вы же должны иметь какой-то список, представлять, да? 여자분들은 Вот женщины. 화장대 앞에다가 Вот, допустим, 이런 상자 있잖아요. косметический столик, да, у них есть коробочки 이런 상자 всякие. 흰 종이로 이렇게 Да. 딱 싸가지고요. Оберните белой бумагой 이름 기도 목록 и 적어요. пишите список 그러면 молитв 거울 ваших. 앞에 설 때마다 뭘 기도해야 될지 알 거 И 아니에요. когда вы предстанете перед зеркалом каждый раз, будете знать, о чем молиться. 신앙생활이라는 거는 구체적이고 То 현실적인 есть наша 거예요. христианская жизнь должна быть реальной, 그냥 아무 конкретной. 생각 없이 주일 되면 교회 오고 А не так бездумно в воскресенье иду в церковь, 나는 구원 받았다 그렇게 위로하고 утешать себя, что я спасенный 그리고 человек. 실제로 삶 속에서 구체적인 것이 안 나타난다면 А когда в реальной жизни ничего не проявляется, 그게 무슨 ну что 신앙생활이냐고요. это за христианская жизнь тогда в вере? 우리는 두 발을 땅에 딛고 삽니다. Мы 구원 же двумя 받았어요. ногами, хоть и спасенные, ходим по этой земле 우리 двумя 시민권이 ногами. 하늘에 있는 거예요. Просто наше жительство на небесах. 근데 두 발은 땅에 딛고 Но 있으니까 две ноги еще ходят по 여러분 этой земле. 땅에서 살 때는요. Поэтому, когда мы живем на этой 아침에 земле, 밥도 먹어야 되고요. утром мы должны 직장 생활도 завтракать, 해야 на 되고요. 학교도 работу 가야 ходить, 되고요. учебное- 청소도 해야 되고요. учебное 그죠? заведение, убираться должны все это. 구체적으로 일이 있는 거잖아요. Конкретные дела же есть у нас на каждый день. 그럼 신앙생활은요? А что касается духовной жизни, 구체적인 것이 있어야 될 거 тоже 아니에요. должно быть 구체적인 что-то 거. конкретное. 기도 목록도 있어야 되고 Список молитв должен 마땅히 быть. 오늘 할 일에 대해서 Вот то, что сегодня должен быть 오늘 뭐 해야 конкретно. 되는지 메모해 Что 보라고요. я сегодня буду делать? Я запишу 이번 это. 한 달 동안에는 뭐 해야 되는지 예. 내가 그리스도를 적어보라고요. Если я христианин, на месяц напишу, что я могу сделать. 꼭 해야 되는 일, Обязательно, который должен делать. 육신의 연약함 때문에 주의하고 해서는 안 되는 일, Я понимаю, что у меня плоть немощна, то, что я не должен делать, также 눈에 напишу. 보이게 하라 그 말이에요. 그런 То, чтобы это 것들을. в глаза бросалось, вот это все. Нужно писать. 주일에 암송해요. В воскресенье читаем стихи. 항상 наизусть. 소식지 보고 읽을 거예요. Что, до сих пор будем смотреть на эти листочки, читать? 주일마다 То есть каждое воскресенье, 문 나갈 때 문 앞에다가 когда мы уже уходим, да, 대문 앞에다가 перед дверью, 안쪽에요. внутри, 밖에 말고 안쪽에. изнутри, внутри. 그 다음에요. Что 내 потом? 방에 Дома, это, потом в своей комнате. 내 방문 앞에 뒤에 붙여 놓으라고요. На двери комнаты, да, своей, допустим, напишу, 오다 가다가 помещу 그거 этот 한 번씩 список, 읽고 외워보고 가라고요. чтобы постоянно бросались в глаза эти 잊지 листочки, 말라고요, 하나님의 читали, 말씀을. не забывали о Слове Божьем. 이렇게 구체적이 돼야 되는 거예요. То есть вот эта конкретизация должна 어떤 быть. 그리스도인 집에 가면은요. А когда придешь в дом какого-нибудь христианина, 주님 말씀이 한 군데도 없어요. 한 군데도. ни в одном месте я не вижу Слова Божьего. 뭔 생각하고 사는지 Думаю, 모르겠어 о 도대체. чем он думает и живет? 여러분 집에 하나님 말씀 ваших 성경들 домах. 어디 붙어 있는 거 있습니까? Есть 의도적으로 붙여 놓은 거 있냐고. 의도적으로. Специально прикрепленные слова из Библии есть у вас дома? В любом месте? 뭐 십자가는 세워 놓는데 뭐 Кресты-то мы 십자가 ставим, 같은 거 весим, 뭐 крестики там. 그런 건 없어요? А, 성경 구절 같은 거 안 적어 놨어요? а стихов из Библии нет? Вы не вешаете нигде? 뭘로 전쟁하시려고요? С чем вы будете собираться сражаться, воевать? 아니, 전통에 화살이 가득해야 마귀가 쏘면 나도 쏠 거 아니에요. 기록되었으되 Если есть духовная война, дьявол там вооружен с этими стрелами, да, то и я должен сражаться, должен иметь вооруженность, как сказать, как написано. Там. 전도할 때도 기록되었으되 И как проповедуем, когда тоже говорить, как написано. 그렇게 해야지 빠 모임하고 전도할 겁니까? Неужели будем говорить, а по-моему, и так проповедуем? 그러니까 실패하는 거예요. Вот поэтому у нас неудачи в деле благовествования. 어떻게 해서든지 외우라고. Любым 어떻게 путем 해서든지. заучивать. 어떻게 해서든지. Любым путем. 그렇게 구체적이어야 된다 그 말이 То есть я говорю, 신앙생활이에요. что духовная жизнь должна быть такой конкретной. 그래서 поэтому- 그리스도인으로서 구체적인 삶을 살아가도록 자기 자신을 독려, 부축시라고. Так, и так, чтобы жить всегда вот такой конкретной жизнью, мы себя сами воодушевляем, да, вот подбадриваем. 그리고 체크해서 돌아보라고요. Проверяем, и потом оглядываемся на себя. 성경 읽는 거 습관 안 됐으면 Если нет еще привычки читать Библию, 벽에다가 성경 읽기표 딱 붙여놓고 тогда вот это расписание, что я буду читать, просто на стене помещу, 펜으로 읽을 때마다 И 체크해가면서 каждый раз, 얼마만큼 когда 자기가 하고 있는지 прочитаю, 체크해보라고요. ставлю галочки, что я прочитал, проверяйте самих себя.
그러면 자기가 어떤지 알 수 И 있을 거 тогда 아니에요. будете знать свое состояние 그 нынешнее. 신앙생활은 구체적인 거예요. То есть 실질적인 еще раз 거다 그 говорю, что 말이에요. наша духовная жизнь должна быть конкретная, практическая. 뭐 형식적으로 주일에 와가지고 설교 들으면 끝나는 게 신앙생활입니까? Что духовная жизнь заканчивается только, когда формально приходим, услышали проповедь, и на этом все. 설교 감상하러 오셨습니까? Что мы приходим созерцать, 아, какая 오늘 또 좋은 проповедь. 노래 한 곡 들었다 그렇게 생각하셔요? Либо услышали сегодня хорошее пение, и все. 자, 실질적으로 기록하고 체크하면서 살아가셔요. Практически записываем, пишем, проверяем. 왜? Почему? 우리 대부분이 훈련되지 않았기 때문에 Потому что 그래요. понимаю, 훈련되지 что мы 않았어요. все большинство, 그리스도인의 삶을 살아가는데 훈련되지 않았기 Мы 때문에 не натренированы, как жить христианской жизнью. Вот поэтому я заговорил сегодня. 남겨진 시간 많지 않습니다. Мало времени осталось нам. 주님이 다시 오고 계신다고요. Что Господь уже идет. 주님 뜻대로 사는 거 Жить по воле Божией. 우리에게 충분한 시간 있는 거 아니니까 Да? У нас еще нет столько много времени, чтобы жить еще долго по воле Божией. 내가 어떤 침륜과 어떤 실패 속에 있더라도 В каком бы застое я не был, да, или каких-то неудачах. 오늘 하루 또 새롭게 사는 시간을 주셨으니까 Но Господь Бог дает каждый день мне новый день, да, чтобы я мог еще прожить. 돌이키고 하나님의 은혜 속에서 사는 길을 택하는 게 옳다 그 И 말입니다. поэтому правильно всегда оглядываться на себя, раскаиваться где-то, и всегда жить в ожидании этой Божьей благодати, 그래서 в 오늘 Его благодати. 마가는 우리처럼 연약한 И 거예요. поэтому 우리처럼. сегодня делаем вывод, что Марк был таким же немощным, как и 그 мы. 마가에게 은혜를 베푸신 하나님이 Но Бог, который дал в итоге благодать 우리에게 은혜 Марку, 베풀지 아니하시겠느냐 그 말이에요. неужели и нам не даст такую благодать? Вот о чем 하나님을 речь. 향한 우리 마음이 중요한 겁니다. И очень важно наше сердце, настрой по 그리고 отношению к 신앙은 Богу. 구체적인 것이 되도록 해야 되는 И 거예요. поэтому будем 구체적인 것. стараться, чтобы духовная жизнь была конкретной. 그렇지 않으면 아무런 진보를 이룰 수가 Иначе не 없습니다. ожидать никакого прогресса веры. 그래서 우리가 하나님이 기뻐하시는 삶을 살아야 되는 거고 То есть мы должны жить угодно 하나님의 영광을 Господу, 위해서 사는 жизнью, 것이 구체적이어야 된다는 얘기 듣고 конкретной 싶습니다. жизнью, все, чтобы это было направлено для славы Божией. Вот о чем речь. 예, 여기까지 На 말씀드리고요. этом все. 오늘 그 성찬 있잖아요. Сегодня у нас причастие. 고린도전서 10장 한번 Давайте откроем 찾아보겠습니다. 1 Коринфянам, 10 глава. 고린도전서 10장 16절에서 17절. 1 Коринфянам, 10 глава, 16절 17절입니다. 16-17 стихи, страница 211. 1 Коринфянам, глава 10, 16 и 17 читаем. «Чаша благословения, которую благословляем, не есть ли приобщение крови Христовой? Хлеб, который преломляем, не есть ли приобщение тела Христова? Ибо один хлеб, и мы многие одно тело, ибо все причащаемся от одного хлеба». 우리가 매주 Каждую 첫 неделю, 번째 일요일에 성찬을 행합니다. каждый месяц, первое воскресенье мы проводим причастие. 그건 하나님이 정하신 거 아니에요. Это не определено Богом, именно вот такой режим, да? 반드시 첫 주일에 성찬해야 Что 된다 не 이렇게 при- 생각하는 사람들도 있더라고요. Дело в том, что есть люди, которые, что непременно именно первое воскресенье месяца надо проводить причастие. 그렇지 않습니다. Но нет. 하나님이 Бог не определил 성찬을 행하라고 했지 언제 하라고 명확하게 Он 말씀하지 просто 않았어요. Бог повелел проводить причастие, но когда и как часто, Он не сказал. 그러니까 명확하지 않게 말씀하신 건 우리에게 잘 헤아려서 선택하라고 얘기를 한 Почему Он 거예요. четко не сказал, чтобы мы сами на усмотрение свое, главное, достойно все это проводили? 그래서 Поэтому 저희도 и мы также. 매월 첫 주에 하는 걸로 이렇게 정해서 하고 Мы 있습니다. определили вот просто каждое воскресенье, каждое месяц проводить, первое воскресенье, каждый месяц проводить. 이건 형식이 아닙니다. Но 형식이 это 아니에요. не формальность. Имейте в 기본적으로 виду, 거듭난 사람들에게 주신 как 명령이에요. правило, это повеление дано рожденным свыше людям, 우리가 이 성찬을 통해서 чтобы через это причастие мы 구원의 은혜에 감사하고 благодарили Господа за благодать спасения, 다시 마음을 새롭게 해서 чтобы 살아갈 수 있는 은혜가 임하는 거예요. обновили сердце свое, да, чтобы жили дальше с обновленным сердцем в этом благодать. 그래서 오늘 지금 이제 여기 본문에서는 И вот в этом отрывке сегодня 우리가 그리스도의 피에 참여하고 это что 그리스도의 고난받은 몸에 참여한다고 돼 있죠. написано, что мы приобщаемся к крови Христовой и телу Его. 예, 기념하는 거예요, 기념. Это воспоминание, 그래서 память о 항상 Христе. 우리 기억 속에서 주님의 чтобы- 은혜가 떠나지 않도록 чтобы- 하는 게 필요합니다. Поэтому очень важно, чтобы в нашей памяти не исчезало вот это воспоминание о благодати Божьей. 오늘은 Поэтому сегодня, 17절에 있는 как написано в 17 стихе, 성찬의 한 가지 중요한 사실을 말하고 싶어요. я хочу сказать об одном важном пункте или важной части причастия. 많은 우리가 떡이 многие- 하나요, 많은 우리가 한 몸이다 그랬어요. Один хлеб, и мы многие одно тело. 성찬할 때는 항상 떡이 하나입니다. Поэтому всегда у нас один хлеб, да, во время причастия. Один.
우리가 다 한 떡에 참여한다. И мы все причащаемся от одного хлеба. 그래서 신앙 생활은 Поэтому духовная жизнь, 교회 중심인 거예요. 교회 중심. она должна вертеться вокруг церкви. 그리스도의 몸입니다. В центре 그리스도의 церковь, 몸. тело Христова. 그래서 신앙 생활 자체가 주님 중심일 뿐만 아니라 И поэтому духовная жизнь, да, духовная жизнь не только в центре должен быть сам Господь. 주님 중심이다 그러면 성경 중심이다 그 말이에요. Когда говоришь, что в центре Господь, имею в виду в центре Библии. 성경에 순종하는 삶이다 그 말입니다. Имейте в виду, что мы должны жить в послушании Слову Библии. 그리고 교회 중심인 거예요. И в центре, чтобы была 그래서 церковь. 교회에 다양한 사람들이 참여하게 한 겁니다. И поэтому Бог допустил, чтобы в церкви участвовали, в жизни церкви участвовали разные 주님 люди. 피로 구속받은 거 똑같습니다. Единственное, что мы общее одно, что мы все искуплены кровью Иисуса 주님의 Христа. 교회에 참여하는 거 똑같습니다. И тоже то, что мы участвуем все одинаково в Церкви 한 Христовой. 성령입니다. 한 성령에 참여하는 거 똑같아요. И тоже участвуем в одном духе, один дух у нас. 그런데 우리는 다 달라요. Но мы все разные. 그러니까 서로 다른 점을 인정해야 Поэтому мы 됩니다. должны все признавать, что у 모두가 каждого 나같지 есть 않아요. свое, нету друг другу похожи. 그런데 그 다른 점들 중 다 우리가 다 다르기 때문에 다른 걸 이상하게 생각하면 안 되는 거예요. И просто осознавать, что мы разные, не должны воспринимать это как что-то странное. 구원 받았지만은 Мы получили спасение, 하나는 이렇고 하나는 저럴 수가 있는 거예요. поэтому один может быть таким, другой таким. 다 다르니까 Мы все разные. 다른 거를 인정하는 것이 교회 생활의 기초가 되는 И 겁니다. поэтому основа церкви является то, что признавать вот эту разновидность. 이 Да? 사실을 받아들이면 Когда мы принимаем этот факт, 우리가 주님 뜻대로 사랑하는 것이 어렵지 않아요. и не сложно будет тогда жить по воле Божией, любя друг друга. 어찌됐든 교회 중심의 생활이다. Во всяком случае, духовная жизнь в центре есть 그래서 церковь. 거듭난 사람이 모일 때에 И когда собираются рожденные свыше люди, 성령의 인도가 있는 거예요. мы знаем, что мы водимы Духом Святым. Да? 성령이 어떻게 인도해요? Как ведет Дух Святой нас? 기록된 말씀을 통해서 성령이 우리를 인도해 가시는 겁니다. Дух Святой ведет нас через написанное Слово Его. 그래서 우리에게 이 성찬을 말씀하신 거예요. 교회 Поэтому 중심의 삶을 Бог 살라고. повелел как раз проводить причастие, чтобы жили так, чтобы в центре вашей жизни была церковь. 그래서 우리가 자신을 돌아볼 И 때에 когда мы оглядываемся на себя, 내가 적극적으로 교회에 참여하고 있는가 요거 한번 물어보세요. наверное, нужно следует спросить, насколько я живу активно жизнью в церкви. 왜 제가 이 Насколько- 질문을 던지냐면 Почему я задаю этот вопрос? 성경이 교회 중심이라고 얘기했을 뿐만 아니라 Не только Библия говорит о том, что в нашей жизни в центре должна быть церковь, 성찬도 실질적인 거, 구체적인 것이어야 то 돼요. есть и причастие должно быть конкретным, 근데 우리는 реальным. 어떻게 살아요? Но как мы живем? 각자 자기가 정해놓은 시간 외에는 허락을 안 해요. То есть он определяет для себя только время, да, остальное его не касается. Как бы. 자기가 정한 시간만 딱 참석해요. Он участвует только тогда в свое определенное им время. Вот. 깨뜨리세요. Давайте это разобьем, 벽 стереотип 깨뜨리지 свой. 않으면은요. Если мы вот эту стену не разобьем когда-то, 신앙 안 자랍니다. вера не будет 주님 расти. 역사 안 나타납니다. Не будет действия Господа. 처음에 Вначале 베드로의 전도로 구원받은 사람들 수천 명이 тысячи людей, которые получили спасение благодаря проповедованию проповеди Петра, 날마다 모였다고 돼 있어요. написано, что они потом ежедневно собирались. 일 안 하는 한량들일까요? Они что, бездельники были, нигде не работали? 아니요, 다 Да 일하는 нет, 사람이에요. они все работали где-то. 그 저녁에 모인 거예요. Просто 저녁에. 주로 вечером. 저녁에. В основном 일 끝나고 вечером. 저녁에 부지런히 와서 После 모이고 работы. 말씀 듣고 같이 기도하고 Усердно приходили на 날마다 собрание. 그렇게 했다고 날마다. Написано, ежедневно они слушали Слово и молились. Каждый день. 현대 시대는요. А в настоящее время 여러 가지 이유로 너무 자유해요. разных причин. У нас очень много. Мы все свободны. 그냥 주일에 얼굴 좀 Да. 보이면은 그만하면 됐다. Говорит, что достаточно того, что я показал свое лицо в церкви. В 그만하면 안 воскресенье. 됐습니다. Нет, этого недостаточно. 주일만 주님께 드립니까? Что вот только в воскресенье вы отдаете себя Господу, 우리의 모든 предстаете. 삶이에요. Вообще вся наша жизнь должна быть. 개인적으로도 И даже что касается каждого человека, 충분하게 주님과 교제하는 시간을 가져요. 성경과 기도를 통해서. мы должны иметь достаточное время для общения с Богом через Библию, через молитву. 그리고 다른 성도들과 함께 교제하는 이- 모임에도 참여해요. И мы должны участвовать также в собрании, когда идет общение с другими братьями и сестрами. 모임 가면은요. А когда приходишь на собрание, 별로 실망스럽고 что-то ты разочаровывает меня тот 내가 человек. 이런 말 들으려고 남았는가? Или я что, пришел сюда услышать вот эти 저 слова. 사람 왜 저렇게 간증해? 뭐 Что он так 어떨 때는 свидетельствует, 간증할 사람 하나도 непонятно. 없고. Иногда вообще некому свидетельствовать 그러니까 на 별 собрании. 의미 없고, 재미도 Потому что 없고. какие-то незначимые собрания, 여러분 그렇게 неинтересные. 생각하세요? Вы так думаете?
Вы так 무슨 고상한 일이 벌어지기를 기대하십니까? Вы что, ожидаете чего-то благородных, каких-то дел тут? 우리가 죄인인데 무슨 고상한 일 Мы 기대하셔요. грешники, чего благородного тут искать? 그런데 Но 그렇게 형편없어 보이는 우리 눈에 보이는 그 모임이어도 даже это собрание, которое кажется безобразно с нашей точки зрения, 모이기를 힘쓰라는 주님의 명령에 순종한 사람들이라고요. но тем не менее мы стараемся быть послушным по указанию Божьему, повелению, 부족하고 да? 연약하고 실패가 보일지라도 Указание Божье собираться здесь. 주님은 그들 가운데 다니시는 거예요. 그들 가운데. Пусть мы кажутся какими-то неудачниками, да, такими вещи с недостатками, но тем не менее Господь среди нас, Он же 그러니까 ходит. Поэтому, 시간 지나면은요. 그렇게 모임에 왔다 갔다 하는 중에요. и когда будем участвовать в этих собраниях, пройдет время, 내가 잘한다는 거 아십니까? знаете ли вы, что поймете, что вы выросли? Выросли. 그게 주님이 Вот это вот то, 주님의 что 비밀이에요. 비밀. тайна Божия как 뭘 раз в этом 자기 혼자 тайне. 뭘 열심히 한다고 해서 신앙이 잘하는 것이 아니거든요. Вера не будет расти от того, что ты сам 여러분, один что-то усердно делаешь. 성경에 말씀하신 주님의 질서 속에 들어갈 때에 비로소 성장이 있는 거예요. Будет тогда только рост, когда мы входим в тот порядок, установленный Богом, 그런 описан в 일들을 Библии. 게을리하면서 А когда мы ленимся в этом деле, 기도 열심히 안 돼요. говорю, я усердно молюсь, 100% 기도 응답 없을 거예요. 100% он не получит ответа 왜? на молитву. Почему? 기도는 아무나 하나요? Потому что не каждый же молится. 무조건 무릎 꿇고 손 딱 잡고 하나님 하면 기도입니까 그게? Что молитва? Это когда ты преклоняешь колени, сложишь руки, молишься и говоришь, Господь, 기도하는 사람은요. молящийся человек, 하나님이 정한 그 질서 속에서 기도를 하는 거예요. он должен войти в этот порядок, установленный Богом, и должен 교회에 молиться. 정상적으로 참여가 돼야 되는 거예요. То есть он 교회. должен вот, регулярно должен быть участие в жизни церкви. 하나님 말씀에 순종해야 되는 거고 Должен быть послушным 그런 слову. 삶 속에서 기도가 Когда 응답이 되는 живет 거죠. такой жизнью, тогда Бог отвечает на 근데 молитвы. 그런 거 전혀 생각 안 해요. Но когда об этом абсолютно не думай, 그럼 совершенно. 무조건 그냥 다급하면 하나님. Когда требуется, ты точно молишься уже, 여러분 Господь, Бог. 이스라엘 사람들이 성막에 들어갈 때 말이죠. Вот когда израильтяне, они входили в скинию собрания, 뭐 담 넘어 들어갑니까? они через забор перелазили, 문을 통해서 들어가요. через ворота входили, 번제단 да? 만나요. И когда встречаются жертвенники, 희생제물 드려요. они приносят жертву, да? 희생제물에 피를 통과해야 А 된다고요. нужно, чтобы кровь была пролита этой 구원받아야 된다 그 жертвой. 말입니다. 하나님 Это 만나려면. имеется в виду, чтобы встретиться с 기도하려면은 Богом, чтобы 그 молиться, 다음에 물두멍 만나요. ты должен сначала получить спасение, потом 성막 중에서 물두멍만 치수가 없어요. 치수가. и ты встречаешься потом с умывальником, да, именно умывальник среди всех предметов в скине не имеет размера. 왜요? Почему? 하나님의 은혜가 무한하니까. Это говорит о том, о безграничной Божьей 거기서 손과 благодати. 발을 씻어야 되는 거예요. И там ты должен умыть руки, 즉, ноги свои. 번제단을 통해서 구원 받았는데 То есть ты прошел через жертвенник, получил 살다 보니까 спасение, 발에 먼지 묻는다고요. ты живешь в этой жизни, опять 그러니까 그 ноги 먼지 다 씻어내야 되는 거예요. 자백. загрязняются, да, поэтому ты должен омыть, ты 그리고 비로소 исповедоваться. 성막에 딱 들어가는 거잖아요. Исповедоваться свои греха, и тогда ты уже ходишь в саму скинию, 그건 святилище. 항상 그런 과정이에요. Всегда вот такой 우리가 процесс. 오늘 올 때도 마찬가지예요. И сегодня вот мы пришли 여러분 сюда, 번제단 통과했어요. мы прошли через 여러분 жертвенник, 물두멍에서 씻었어요. умыли руки, ноги в умывальнике. 그거 필요한 거잖아요. А ведь это нужно. 주님 구원의 은혜를 생각하고 Когда думаем о 내게 благодати 합당치 않은 것들이 спасения, 있다면은 если есть во мне 이런 것들을 자백하고 버리고 то, что недостойно, я исповедуюсь, я все 그리고 это 성도 교제 가운데 참여하는 거거든요. отбрасываюсь, и только тогда я участвую в общении святых. 자기 마음대로 살다가 А когда жил, как хотел в этом мире, 주일이니까 막 в 바삐 воскресенье 와가지고 앉아 бегом 있어요. в церковь, занял место. 온 것만 해도 Ну, 감사합니다. спасибо, что хотя бы пришли. 근데요, Но 하나님은요. на Бог. 하나님이 기뻐하는 건 그게 아니잖아요. Богу же не это угодно. 그래서 여러분 하나님의 질서 속에 들어가야 돼요. 질서 Поэтому 속에. самое главное войти в порядок Божий. 그래서 신앙생활은 거듭난 사람들과 함께 하도록 했기 때문에 교회 중심이어야만 되는 거니까 И поскольку духовная жизнь, она допускается только для рожденных свыше людей, нужно, чтобы в центре была церковь, 오늘 성찬할 때에 И 그 сегодня 부분에 대해서 한번 돌아보시고 성찬에 участвуя 임했으면 в 좋겠습니다. причастии, хотелось бы, чтобы, имея это в виду, что я сказал, да, участвовали в причастии. 성찬 도와주실 분들 Пожалуйста, 앞으로 выйдите те, 나와주시고요. кто 같이 будет помогать, и 기도하겠습니다. будем молиться вместе. 하나님 감사합니다. Благодарим Тебя, Бог наш. 저희들 구속하시고 Ты 주님의 искупил 교회 нас 가운데 참여케 하심을 И 감사합니다. дал нам участвовать в жизни Церкви Твоей Божией. Благодарим. 주님 다시 오신다는 생각 붙잡고 Дай нам, Господь, всегда держаться за то, что Ты придешь вновь.
오직 주님이 기뻐하는 삶을 살아가도록 일깨워 И 주시옵소서. всегда, Господь, дай нам бодрствовать, помнить о том, что мы должны жить только ради славы Твоей. 특별히 이 선찬을 통해서 주님의 그 크신 구원의 은혜를 깊이 Дай нам, Господь, глубоко осознать, 감사하도록 благодарить 이끌어 주시옵고 за Твою благодать спасения через это причастие. 또 한 주간 새로운 И дай нам- 삶을 살아가도록 은혜 베풀어 И обнови, Господь, 주시옵소서. наши сердца, чтобы мы могли жить достойно в следующую неделю. Дай Твою 우리를 благодать. 구속하시고 Во имя 부활하신 주 искупившего нас и 예수님의 이름으로 воскресшего 기도드립니다. Господа Иисуса возносим эту молитву. 아멘.